Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Материал, конспект я уже составил, конспект Иношен, приложил его в официальный вот этот телеграм-канал мой, главный. Буду читать с конспекта, конспект вам выведу со ссылками, все, номера, все у меня есть. Сами будете проверять, как обычно все, в общем. Все, настало время анонса. Мои дорогие будулаки, верующие, неверующие, просто бабуины. Да пребудет с вами сила, сила русского мира. Ведь как нам сообщил наш халиф Путин Ибн Аллахович, наместник на земле ислама, от имени всех угнетенных мусульман, границы Русни нигде не заканчиваются. Сегодня мы обсудим с Абу Хамисом Ибн Атакамским рабство в исламе. Щекочащая нервы тема, не правда ли, о будулаки? Ведь каждому из вас тайно хотелось бы иметь рабыню, и даже не одну. И еще жемчужных мальчиков, обязательно безусых, как рассыпанный жемчуг. Куда без них? Итак, разрешено ли рабство в исламе? Можно ли насиловать раба? Что вам будет за это? С точки зрения ислама? Ни хрена не будет. И потому была ниспослана сура Ни хренаси, которую богобоязненные бабуины читают 3 раза. А ленивые фасики только само слово произносит трижды. Ни хренаси, ни хренаси, ни хренаси. Да поразит их Аллах своими метеоритами или падающими звездами. По случаю обсуждения темы, наш неутомимый скрытый пророк Абу Нео, да будет доволен им отключенный в Русне YouTube, путешествуя в поисках новых сур в Северном Йемене, наткнулся на камне на дороге новую суру, которая, как вы догадались, называется «Рабы бывают разные, черные, белые, красные, но всем одинаково хочется над кем-нибудь заморочиться». И хотя пророк Абу Нео пока не уверен, что сура достоверная, и возможно, это он написал свои мысли, наш ахи-брат Сосетлинский проездом в Африку для очередного колодца. Или приезжий турист из Русни. Он все же решился ее опубликовать, не дожидаясь очередного прилета Джибриля для подтверждения достоверности. Ведь если она окажется недостоверной, всегда можно послать какого-то козла из братьев, чтобы он ее сожрал. В общем, сама сура на удивление короткая и непонятная. О раб, убегающий от хозяина! О женщина-рабыня, убегающая от своего насильника! О ребенок, убегающий от своего надсмотрщика! Не будет вам пристанища в раю, пока не вернетесь к своим угнетателям и не попросите вашего хозяина простить вас. Ибо я милостив, но также строг, и рабство одобряю, как отрасль экономики. Неужели ты думал, это для хохмы? Ведь раб, стремящийся к свободе, заслуживает двойного рабства и наказания Аллаха. Так будьте покорны вашим хозяевам, рабы, ибо таково мое повеление, как всегда искренне ваш, Ибн Хамис Абу Атакамский, Курский и Белгородский, беспощадный и атомный. Ваши вопросы и комментарии welcome. Настало время поговорить про рабство в исламе, узаконенное Аллахом. Я бросаю вызов любому, кто может дать мне четкий черно-белый стих Корана или хадис, в котором говорится, что владение рабами запрещено, харам. Пожалуйста, избавьте нас от ваших извиняющихся и жалких попыток дать новую интерпретацию. Сотни лет ваши предки не читали вашу книгу. Верно? Серьезно? Если вы осмелитесь исследовать работорговлю в исламе,
вы будете шокированы. Вы читали про рабство в халифате? Арабы забирали миллионы африканцев в рабство. Но их в Аравии почти нет. Почему? В жестокой Америке, которая там, по разным расчетам, 300 лет только занималась работорговлей, столько африканцев этих осталось после рабства. А в Аравии, где на тысячи лет больше, чем европейцы, они этих рабов продавали, угоняли и так далее, их почти практически черных нету. А все потому, что арабы кастрировали африканцев и другими приемами не давали им размножаться. Он заставил мусульман прекратить рабство. Посмотрите документальный фильм, ссылку я приложил. Есть там кадры, снятые в 1960 каком-то году. Только тогда мусульмане прекратили рабство, когда он заставил их. Прямо перед Каабой голых этих черных африканцев осматривают они, это все заснято, есть это все. Ссылка приложена к PDF-файлу, документу, который я выложил в телеграм-канале сейчас, опубликовал его. Рабство убубият существовало в мире, это статья с исламского сайта. Тоже ссылка приложена. Еще до пророческой миссии Мухаммада. Посланник Аллаха призывал к освобождению рабов. Освобождение. Это мы сейчас проверим. И на собственном примере продемонстрировал это, освободив от рабства Зайда ибн Харису. Зайд ибн Великий, вот этот Зайд ибн Харис, которого Мухаммед сделал своим приемным сыном, заставил всех мекканцев, повел его к Каабе и заставил всех мекканцев засвидетельствовать, поклявшись Аллахом, что Зайд ибн Харис является его сыном. А потом, когда увидел его жену, то есть уже своего сына, в легкой одежде, эта жена Зайда была Хафса, она еще и двоюродная сестра Мухаммеда. То есть он свою двоюродную сестру выдал замуж за своего нового сына. Раба, которого он сделал сыном, поклявшись Аллахом. А потом, когда увидел его жену, свою сестру, в легкой одежде, отказался от него, запретил мусульманам вообще усыновлять и забрал его жену. И это великое наследие, что на своем примере Мухаммад освобождал рабов. Этимологию нам Не забрал приводят. жену, не забрал жену, а женился на ней. Ну да. Для обозначения рабов в Коране используется слово «айбад», буквально рабы-невольники. Словом «абд» называют мужчин-рабов, а для женщин-рабынь используют слово «амат», «амат». Оба слова имеют семитские корни и употребляются в Библии с тем же значением. В классическом арабском языке для обоих полов используется термин ракик, которого нет в Коране. С другой стороны, в Коране часто используется термин ракабат, буквально шея-затылок. А еще чаще выражение мамалакат айманукум, то, чем ваша правая рука обладает. Выражение Абдал Мамлюк в 75-м аяте суры Ан-Нахаль должно переводиться как раб, который является частью имущества. Поэтому слово мамлюк в классическом арабском языке означает раб. Для обозначения рабов в арабском языке также использовались эвфемизмы, буквально обозначающие мальчик, девочка, лакей, служанка, фатат, гулям, мальчик.
Джарият – девушка, васиф, васифат, хадим. Последние два слова в некоторых странах означают негр, негритянка. Иногда используется слово асир, пленник. Для обозначения слова рабство в арабском языке используется слово рик, производное слово абд, такие как обубият. Словом господин саид обозначают покровителя, мауля или владельца, малик. Противоположностью раба является свободный мужчина или женщина, хур, хуррат. Итак, вывожу на экран. Так, Сахих Бухари. 10 книга призыва на молитву, 54 глава. Имамам, запомните, этот хваленый хадис, который они всегда кидают, что там их ведут в заблуждение этим хадисом, мол, в этом хадисе имеется в виду правитель вообще мусульманский, политический правитель. Когда им говорят, что только араб может быть правителем, им приводят обычно вот этот хадис. И они везде ходят с этим хадисом, не вдупляя, что это значит. У Айши был имамом ее раб. Это 54 глава, начинаем читать Сахих Бухари. Закон, который читал Коран со свитка Корана, Мусхафа. Также имамом может быть сын распутницы, бедуин и мальчик, не достигший совершеннолетия. Поскольку пророк сказал, руководить ими в намазе должен тот, кто больше всех знает книгу Аллаха. Из этой же главы дальше идет. Хадис 692-693. Глава имамом может быть раб и вольноотпущенник. Сообщается от Ибн Умара, что он сказал, когда еще до приезда посланника Аллаха первые мухаджиры приехали в Аль-Усба, местечко близ Кауба, во время намаза у них имамом был Салим, вольноотпущенник Абу Хузайфы, который больше всех них знал Коран. Следующий тоже, Анас ибн Малик, что пророк сказал, слушайте своего правителя и повинуйтесь ему, даже если поставят над вами эфиопского раба, голова которого подобна изюме. Все, тут ни о какой политической власти речи не идет. Это один хадис. А что курайшиты из Сахиха Муслима, мы целые хадисы читали, где халифом может быть только курайшит. Из курайшитской племени только. А тут имеется в виду глава про имама мечети на намазе. Сунан ат-Тирмизи, 1239 хадис. Передал нам Кутайба, Лейс, от Аззубайра, от Джабира, сказал он, пришел раб и заключил с пророком договор о переселении. И пророк не знал, что он раб. Тогда пришел его господин, чтобы забрать его. Сказал тогда пророк, продай его мне. Он купил его за 2 черных рабов. После этого пророк не заключал с кем-либо договор о переселении, не спросив, он раб? То есть пророк от Бога, у которого есть ангелы всегда рядом, не знал, что когда к нему подошел человек присягнуть, что этот человек раб. И узнал об этом только когда пришел этот его хозяин. Мухаммеду пришлось дать 2 раба черного за него,
черного, 2 раба за одного. Этот, скорее всего, был, наверное, ихним чуваком. Потому что тут именно уточняется. Он купил его за 2 черных рабов. То есть Мухаммед его не освободил, а вместо одного плена загнал еще 2 в плен. И после этого Мухаммед, уже понимаете, когда к нему люди приходили присягнуть, каждого спрашивал: ты раб? Вот как у нас сегодня эксперты спрашивали: ты мусульманин? В этом чате спрашивали всех: ты мусульманин, ты мусульманин? Вот так же спрашивал Мухаммед каждого, кто к нему приходил: не раб ли ты случайно? А то, небось, обманешь меня, присягнешь, проблемы будут с твоим хозяином потом. Это Мухаммеда кинули, получается? Да, абсолютно верно. То же самое Сахих Бухари, 19 книга, 36 глава, присяга раба. Тот же самый хадис: пришел раб, заключил с посланником Аллаха договор о переселении, пророк не знал, что он раб. Тогда пришел его господин и сказал пророк: продай его мне, он купил его за 2 черных рабов. После этого пророк не заключал с кем-либо договор о переселении, не спросив, он раб или нет. Итак, лучшие рабы в цене. Точнее, лучшие рабы в исламе. Кем считаются лучшие рабы? Как их определял Мухаммед? Сунан ибн Маджах. Все хадисы, которые я взял, это только сахих хадисы. Есть пару хадисов, 1-2. Хасан, хороший. Остальные все это сахих подлинные. Можете сами проверять все. Источники, ссылки, этот материал, этот конспект, который я вас закидывал и зачитываю, он выложен у меня в телеграм-канале. Сейчас только что его последняя публикация. Итак, Сунан ибн Маджах, 19 книга, 4 глава, 2523 хадис. Передал нам Ахмад ибн Синан, передал Абу Муавия, передал Хишам ибн Урва от его отца Абу Муавия и так далее, от Абу Зарра. Я спросил: о посланник Аллаха, какие рабы лучше? Он сказал: самые дорогие для их семей и самые дорогие в цене. И рабы bu sultani musulman. Ушел сразу бешеный. Мусульман, Ушел бешеный. Хор, дорогой мой. В общем, Мухаммед вообще не... Бях мабилан, bu sultan şevek vecili mu kuluşta, rabış, monuslu. Ходох сило, по теме, диеза, хадис, диашандал, хадис, ну и по этой теме, диеза, то диасия, шайк, составить него. Burada Хрицинов. Зачитывать я что ж на данный момент вещдегду и по этому данному хадису. Шайдега должного. В общем, самые дорогие в цене Мухаммад думал, что самые лучшие рабы. Абсолютно не пошел бы с ним на базар или рынок или магазин. Вообще не покупатель. Вещь не является хорошей из-за того, что она дорогая. Иногда бывает, что и дешевая лучше дорогой. Это вообще дебилизм. Никакой логики нету. То же самое. Какие рабы? Сахих Бухари, 49 книга, книга освобождения рабов. 2 глава. Какие рабы являются наилучшими? Тут написали для освобождения, не знаю, для освобождения, в скобках. Зачем это писать? 25-18 хадис, 2518. Сообщается, что Абу Зар, да будет доволен им Аллах, сказал: однажды я спросил пророка: о посланник Аллаха, какие дела являются наиболее достойными? Он ответил: вера в Аллаха и борьба на его пути.
Я спросил, а какие рабы лучше всех? Он ответил, те, которые обошлись дороже всего и которых их хозяева ценят больше всего. Я спросил, а если я не могу сделать это? Он сказал, тогда помоги знатному, занятому каким-либо делом или сделай что-нибудь сам вместо неумелого. Я спросил, а если я не смогу сделать и этого? Он сказал, тогда воздержись от причинения зла людям, и это станет садакой, который ты подаешь самому себе. Да, возможно, тут идет речь об освобождении какого наилучшего. Сунан Абу Дауд, 35 книга, 5160 хадис. Бить раба. Передал нам Абу Камиль, передал Абдул-Вахид и так далее, своему цепочке передачи, и смысл его примерно тот же. Сказал он, я бил своего раба, чернокожего, плетью, и он не упоминает о приказе освободить его. Там есть хадис, чуть-чуть там выше в главах, что Мухаммед увидел, как кто-то бьет своего раба и сказал ему освободить его. То есть это конкретный случай. И тут передается следующий хадис, где не упоминается и говорится, что Мухаммад видел, как он бил своего чернокожего, и не говорит, что там было освободить его. И хадис достоверный. Сахих. То же самое, 5168, 5168. Передал нам. Я пришел к Ибн Умару, и он освободил своего раба. И он взял из земли палочку или что-то подобное и сказал, я не получил за это вознаграждение больше, чем это. Я слышал, как посланник Аллаха сказал, тот, кто ударит своего раба по лицу или ударит его, то его искупление освободит его. Сахих Бухари 21:52 передают со слова Абу Хурайры, что пророк сказал, если совершит рабыня прелюбодеяние, и о ее прелюбодеянии станет известно, пусть хозяин подвергнет ее бичеванию, не броня ее. И если она совершит прелюбодеяние снова, пусть он подвергнет ее бичеванию, не броня ее. Если же после этого она совершит прелюбодеяние в третий раз, пусть он продаст ее, хотя бы за волосяную веревку. То есть тут мы уже видим, да, что 3 раза там, бить, в общем, читаем дальше, 53-й, то же самое, 21:53, 21:54. Как следует поступить состоявшей в браке рабыней, если она совершит прелюбодеяние? Пророк ответил, если она совершит прелюбодеяние, подвергните ее бичеванию. Если она опять совершит прелюбодеяние, подвергните ее бичеванию. А потом, если она опять совершит прелюбодеяние, подвергните ее, продайте ее, пусть даже по цене веревки. Ибн Шихаб, один из передатчиков этого хадиса, сказал, я не знаю, когда следует продать такую рабыню, после 3-го зина или после 4-го раза. 25:55, 25:56. Если совершит рабыня, то же самое хадис. Тот же самый. 52:04. Сахих Бухари читаем. Сообщается со слов Абдулла ибн Зама, что пророк сказал, пусть никто из вас не высекает свою жену, словно раба, а затем в конце дня вступает с ней в половую близость. 25:59. Если кто-нибудь из вас будет бить, пусть не касается лица. Сунан Абу Дауд 45:15, 45:16, 45:17, 45:18. Это
Сахих — это слабые хадисы, которые я привел. Посмотрите, что у них является слабым хадисом, то есть ложным, и не принимается. Это единственное нормальное что-то, что вы там можете встретить в плане справедливости в исламе. И оно является недостоверным. И то. Сунан Абу Дауд. Сунан Абу Дауд, 33 книга, 45-15. Передается от Самуры, да будет доволен им Аллах, что пророк сказал: кто убил своего раба, того мы убьем. И кто отрезал своему рабу какую-то часть тела, тому мы отрежем соответствующую часть тела. Слабый хадис. Ложный, даиф. 45-16. Катада передает сообщение с тем же иснадом, что посланник Аллаха сказал: кто оскопил, кастрировал своего раба, того мы кастрируем. Ложный хадис, слабый, даиф. А вот уже достоверный, та же глава, 45-17. Катада передает с иснадом бы подобное сообщение с добавлением. Позже Аль-Хасан забыл этот хадис и говорил: не убивают свободного за раба. Достоверное сообщение от табиина. Сахих Макту. То же самое хадис от Аль-Хасана. Не убивают свободного за раба. Достоверное сообщение от табиина. Сахих Макту. Вот одна глава, два хадиса даиф и два хадиса даиф, ложные, слабые хадисы. Это, что если кто-то отрежет своему рабу что-то, тому отрежет то же самое. Это ложное, а сахих, того, кто убьет раба, никто не убивает. Свободного не убивают за убийство раба. То есть ни хрена тебя не будет. Убить можешь раба. Сунан Ибн Маджа, 26-63. Того, кто убьет своего раба, мы казним. А того, кто покалечит, мы покалечим. То же самое, слабый даиф хадис. 26-64. Передал нам Мухаммад ибн Яхья и так далее, от Ибрахима, от Али, от его отца, от его деда. Мужчина убил своего раба умышленно, преднамеренно. Пророк ударил его плетьми 100 раз, изгнал его на год и лишил его доли в имуществе мусульман. Очень слабый хадис. За половые органы раба. Сунан ат-Тирмизи, 19 книга, 19 глава. 15, микрофон выключи. 15:47. То есть, чтобы не говорить 1547, я просто буду говорить 15:47. Сообщается от Абу Умамы и некоторых других сподвижников пророка, что пророк сказал: если какой-либо мусульманин освободит из рабства раба мусульманина, то воздаяние для него станет освобождение от огня. И каждая часть тела невольника избавит от огня части тела освободителя. Если какой-либо мусульманин освободит из рабства 2 мусульманок, то воздаянием для него станет освобождение от огня, и каждая часть их тела избавит от огня части тела освободителя. Если какая-либо мусульманка освободит из рабства женщину, являющуюся мусульманкой, то воздаянием для нее станет освобождение от огня, и каждая часть невольницы, рабыни, избавит от огня части тела освободившей ее женщины. Ат-Тирмизи сказал, это Хасан Сахих, достоверный хадис.
Тот же хадис Сунан ат-Тирмизи 1541, тот же хадис Сахих Муслим 1509, 1509а, 1509б, тот же хадис Сахих Бухари 2517, тот же хадис Мухтасар Сахих Муслим 898, Сахих Аль-Бухари, 49 книга, 4 глава, 25-21. Сообщается, что Салим передал от своего отца, что пророк сказал: если раб принадлежит двоим, и один из них освободил свою долю, то если он достаточно состоятелен, он должен выплатить второму совладельцу оставшуюся часть стоимости раба, после чего тот считается свободным. 25-25 тот же хадис, 25-22 передаются слова Абдуллаха, что посланник Аллаха сказал: если человек освобождает раба, которым он владеет совместно с другим, и имеет достаточно денег, чтобы выкупить его полностью, необходимо по справедливости оценить этого раба, после чего человеку следует выплатить его совладельцам их доли и освободить этого раба. Если же денег у него недостаточно, он может освободить его частично. 25-23 тот же хадис с тем же иснадом, 25-24 тот же хадис с другим иснадом, Сахих Муслим 15.01, 15.01а, те же хадисы. Продажа и дарение аль-валя. Теперь самое важное. Все, что вы слышите в исламе, там кто-то освободил раба и так далее, никакого освобождения из рабства в исламе нет. В исламе исламское освобождение раба в кавычках — это когда после якобы тебя освободили, но при этом ты уже не как свободные люди называешься, а у тебя появляется новое имя, которое будет преследовать тебя до конца твоих дней, и везде, где тебя упоминают, о тебе будут говорить только под этим эпитетом. Вольноотпущенник. Что из этого следует? Что просто освободить раба — это когда покровитель кто-то над тобой еще. Это называется мауля. Он может тебе поставить условие, что если ты там родишь детей, это будут его дети, что все твое имущество будет его имуществом, что ты будешь всю жизнь у него работать или еще что-то. Он может также продать. Продать не может покровительство. Покровительство остается за тем, кто освободил, якобы, в кавычках. Поэтому, имейте это в виду, когда слышите освобождение раба. И сейчас подробно узнаете, что никакого освобождения в исламе нет. Мухтасар Сахих Муслим, 17 глава, 17 книга, глава 6, 903 хадис. Передают, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: когда-то Барира пришла ко мне и сказала: члены семьи, которой я принадлежу, заключили со мной договор о самовыкупе за 9 уки серебра сроком на 9 лет, при условии, что я ежегодно буду выплачивать им по 1 уки. Помоги же мне. Я сказала ей, то есть Аиша: если твои хозяева пожелают, чтобы я выплатила им все сразу, а потом освободила тебя, после чего право покровительства будет принадлежать им, мне, я сделаю это. Барира передала слова Аиши своим хозяевам, но те отказались принять ее предложение и сказали, что пойдут на это только в том случае, если право покровительства аль-валя, если право покровительства останется за ними. После этого она пришла ко мне и рассказала об этом. Прикрикнув на нее, я воскликнула:
Нет, клянусь Аллахом, если они выдвигают такое условие, я не освобожу тебя. И мои слова услышал посланник Аллаха, да благословит Аллах. Он спросил меня, о чем идет речь? И когда я рассказала ему об этом, он сказал, купи ее и освободи, но поставь им условие, что право покровительства останется за тобой, ибо право покровительства принадлежит тому, только тому, кто освободил раба. Я так и сделала. Вечером посланник Аллаха обратился к людям с проповедью. Он должным образом воздал Аллаху хвалу и возблагодарил его, а потом сказал: почему люди выдвигают такие условия, которых нет в книге всемогущего великого Аллаха? Любое условие, которое нет в книге всемогущего великого Аллаха, недействительно, ибо книга Аллаха в наибольшей степени достойна того, чтобы следовать ей. А условие Аллаха является наиболее надежным. Почему среди вас находятся люди, которые говорят: освободи такого-то, а право покровительства останется за мной? Право покровительства принадлежит только тому, кто освободил раба. Тут у нас идет пояснение. После освобождения вольноотпущенник, то есть мауля. Из абда ты превращаешься в мауля. Продолжал оставаться в определенной зависимости от своих бывших хозяев или их наследников. На нем лежала моральная обязанность помогать или защищать их. Он должен был просить разрешения на заключение брака, а если прямых наследников у него не было, то его имущество переходило к бывшим хозяевам. Вот такое вот освобождение в исламе. Дальше глава 8, 905. Бяхком была ула лишила диш. Вот этот хадис, который условия нет в книге Аллаха, там 80% религии можно откинуть, ведь там же ничего в книге Аллаха по сути нет. Согласен, да, есть такое. Но давай не будем... Какому язычеству следующему? Какому язычеству следую? Ну да, цанавский был. Чеченскому, Понял. Навскому, да. 905. Абдулла ибн... Дай микрофон. Абдулла ибн Умар, да будет доволен им Аллах, Абдулла ибн Умар, да будет доволен им Аллах, ими обоими передал, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, запретил продавать или дарить право покровительства. То есть, только за тем, кто его освободил. Тот и является его покровителем. То есть, просто перешел из одного рабства в другое. И это у них типа освобождение. Дальше глава 9. Передается слово Абу Хурейре, что пророк, да благословит его Аллах, приветствует, сказал: проклятие Аллаха, ангелов и всех людей, ой Господи, падут на того, кто перейдет под покровительство кого-либо из людей без позволения своих законных покровителей. И в день воскресения Аллах не примет от него ни обязательно, ни дополнительно. Сахих аль-Бухари, то же самое, 49 книга освобождения рабов, 10 глава. Сообщается, что Ибн Умар передал сказал: посланник Аллаха запретил продавать и дарить валя, то есть право наследовать освобожденного раба. 25-36, то же самое, Сахих Бухари, от Айши. Однажды я захотела выкупить Бариру, чтобы освободить ее. Однажды ее владельцы сделали условием ее продажи то, что ее валя, право наследовать освобожденного, останется за ними. Я рассказал об этом пророку, и он сказал: освободи ее, ведь поистине валя принадлежит тому, кто отдает стоимость, цену. И я освободила ее, затем пророк позвал ее
и предоставил ей выбор, остаться с мужем или нет. И она ответила: я не желаю быть с ним. Типа они ее освободили, типа, а она должна прийти к этим своим воля, покровителям, и спрашивать у них разрешение, может она жениться, не может она, останется она в этом доме или так далее. И это является у них свобода. И те уже пожизненно дают им какое-то право, там, жениться или еще что-то, ставят какие-то условия, там, если ты женишься, то там это будет, это дашь мне и так далее. И таким образом торгуются с освобожденным рабом. И она предоставила ей выбор, остаться с мужем или нет. И она ответила: я не желаю быть с ним, даже если бы он дал мне за это то-то и то-то. И она выбрала себя. Сунан ибн Маджах, глава 8, 25-29. Нам рассказал Хармала ибн Яхья, Лахията, Мухаммад, Саид, Марьям и так далее, и так далее, и так далее. От Ибн Умара, который сказал: посланник Аллаха сказал: кто освободит раба, имея имущество, то имущество раба принадлежит ему. То есть, если освободить раба, имеющего какое-то имущество, то имущество этого раба принадлежит ему, если только господин не поставит условием, чтобы оно принадлежало ему. И Ибн Лахията добавил: кроме случая, если господин это исключает. Сахих Муслим, глава 2, 15.04, 15.04а. Сообщается от Ибн Умара, что Айша хотела купить рабыню и освободить ее, но ее хозяева сказали: мы продадим ее, но с условием, что право наследования освобожденного валя останется за ними. То есть тот же хадис 15.04, 15.04а, 15.04б, 15.04c, г, д и так далее. И так далее. В общем, потом она сообщается, что жена пророка Айша сказала: с Барирой связаны 3 условия установления сунны. Метки, если хочешь поговорить со мной, заходи в Телеграм. Ссылка в шапке этого профиля, где ты смотришь этот эфир. 3 условия установления сунны. Во-первых, когда она получила свободу, ей было предоставлено право выбора, и она могла по своему желанию уйти от мужа или остаться с ним. Какое право выбора? О, Господи, милость великая. Такие права. Во-вторых, это мы сейчас говорим о не рабе этом самом, а об освобожденном якобы рабе. Чтобы не забывайте, он уже типа у них свободный. Валя, мауля, мамлюк, все эти терминологии. И ей было предоставлено право выбора, она могла уйти от своего мужа или остаться с ним. Во-вторых, однажды посланник Аллаха зашел ко мне в то время, когда на огне стоял котел, и попросил поесть. Ему принесли хлеб и какие-то приправы из тех, что были дома. И он сказал: разве я не видел на огне котел с мясом? Джишкада! Ему сказали: да, о посланник Аллаха, но это мясо, которое Барира получила в качестве милостыни. То есть это Барира, о которой мы сейчас выше говорили, освобожденная, находящаяся под покровительством Айши. Айша ее освободила, и, соответственно, это уже она покровительница ее. Валя. Вали. И ей дали мясо, в общем, подарили в качестве милостыни. И она говорит: вот это, и Айша говорит: вот это мясо у нас, пророк дома, которое мы готовим, это он, Барире, короче, милостыни в качестве подарили. И мы не хотели кормить тебя им. На это пророк сказал: для нее это милостыня, а для нас подарок от нее. Пророк также сказал:
Право наследовать, добавил, право наследовать вольноотпущенника, аль-валя, принадлежит тому, кто освободил его. Запрет на продажу валя, 3 глава, Сахих Муслим. Сообщается со слов Абу Умара, что посланник запретил продавать или дарить право покровительства. Валя, аль-валя. Тот же хадис 15.06а. 4 глава, Сахих Муслим. Запрещено освобожденному рабу считать кого-либо своим мауля, кроме того, кто освободил его. То есть, я вообще не вдупляю, какая разница покровитель и господин. Ну, наверное, исходя из своих желаний, он так это сказал. Запутывал следы. Да. 15.07. Сообщается со слов Джарира ибн Абдулла, что посланник Аллаха предписал каждому роду, клану выплачивать плату за кровь. Затем он предписал, что мусульманину не дозволено брать под покровительство вольноотпущенника, мауля, другого мусульманина без его разрешения. Затем мне сообщили, что передатчик хадиса добавил, затем мне сообщили, что он, пророк, проклял в своем послании Сахифа тех, кто поступил таким образом. То же самое следующий хадис, то же самое. Там проклятие Аллаха, ангелов, всех людей падут на тех, кто перейдет под покровительство какого-либо из людей без позволения своих законных покровителей. И в день воскресения Аллах не примет от него ни дополнительное, ни обязательное. 15.08а. Этот же хадис с другим иснадом, с небольшими изменениями. 15.08б. Этот же хадис с другим иснадом, с небольшими изменениями. Сунан ибн Маджа. Саляма. Сунан ибн Маджа, глава 6, 25-26. Мыслью Абдуллаха ибн Маули аль-Джахими говорил нам Хамад ибн Саляма, Персафина, Рахмана и так далее. Саляма освободила меня и поставила условие, что я буду служить пророку, пока он жив. Вот такая вот вам освобождение рабов. Пророк на примере освобождал рабов. Милость для миров. Сунан Абу Дауд, 17 книга, 44 глава, 34-33, 34-34, 34-35. Салим передает от своего отца, что пророк сказал, при продаже раба, у которого было имущество, его имущество принадлежит продавцу, если только покупатель не поставил условия. А кто продал опыленные пальмы, тому и принадлежит урожай. То есть, если кто-то тут спрашивал, иметь раба или отиметь. Так вот, если ты отимел свою рабыню и опылил ее пальмой, то то, что она родит потом, после того, как ты освободишь, принадлежит тебе. И какие примеры великие приводит, смотри. А кто продал опыленные пальмы, тому и принадлежит урожай, если только покупатель не поставил соответствующие условия. Передает имам Малик Умара часть хадиса, в которой упоминается раб, и передается слов Нафи ибн Умара часть хадиса, в которой говорится о пальмах. То есть предыдущий бред. 34-35 от Джарир Абдулла передает, что посланник Аллаха сказал: при продаже раба, у которого было имущество, его имущество принадлежит продавцу, если только покупатель не поставил соответствующие условия. Хорошо служить хозяину. Параграф. Сахих Бухари, 49 книга, 16 глава, 25-46, 25-49, 25-50, 25-51. Передает от Ибн Умара, да будет доволен Аллах, что посланник Аллаха сказал: рабу, который был искренен со своим хозяином,
и поклонялся наилучшим образом своему Господу, будет его награда дважды. Как прекрасно! Будьте рабами, у вас есть двойной шанс получать двойные награды. Вместо 2 монет играли в игры на телефоне, на гаджетах. Там собираешь монеты, если какой-то там скилл взял, то он умножает монеты на 2. Так вот, исламский скилл, суперспособность вам, это уйти под рабство кого-то. А почему вы думали, все мусульмане рабы Путина? И читают ему суры, аяты, нашиды? Потому что он их покровитель. И они получают двойную награду. Да-да. Следующий. Антитеррор. А. Антитеррор. Вот такой вопрос. Как ты думаешь о термине «люди рабы своих вещей»? Спойлер, как ты об этом выскажешься? Ну, твое мнение интересно. Абсолютно демагогия. Та типа, философство делаешь, болтунешь, бац-то. Ты там, типа, вещь взял, от нее убрал, ты без нее не можешь, ты кушать не можешь. Речь идет о ментальной свободе. И также о физической, Нет. юридической. Я имею в виду, не если еду чисто не считать, там вещи говорятся, допустим, одежда, там имущество. Люди, по сути, рабы всего этого. Как я отношусь как абсолютно бесполезной болтологии. Гонять воздух, нохчемата, хекиегдар. Абсолютно бессмысленная вещь. 25-49. Если же хороший... как же хорош тот раб, пророк сказал, как же хорош тот раб, который должным образом поклоняется своему Господу и искренне служит своему хозяину. Следующий. Пророк сказал, раб, который был искренен со своим господином и поклонялся со своим хозяином и поклонялся наилучшим образом своему Господу, получит двойную награду. Как же красиво рабство! Как же оно хорошо, машаллах! Тоже следующий. Раб, который должным образом поклонялся своему Господу, выполнял право своего господина на него, был искренен и послушен ему, получит двойную награду. Мухтасар Сахих Муслим, 17 книга, глава 13, 913 хадис. Передается слово Ибн Умара, что он сказал, поистине, если раб будет проявлять искренность по отношению к своему хозяину и должным образом поклоняться своему Господу, он получит награду дважды. Где у вас еще такой шанс будет удачно попасть в рабство? Нигде в мире нету. Ислам это милость для миров. Там все рабов пытают, не дают кушать. Вообще кушать не дают. Это такие сильные рабы, инопланетяне. Они не кушают, могут работать и рабствовать, даже если не кушают. А тут вам столько там дают кушать, дают одеваться, дают вам еще что-то. Не буду говорить, что... 914. То есть, тут пояснение идет, то есть, служит ему так хорошо, как только сумеет своему хозяину. Этот раб получит двойную награду. Со слов Абу Хурайры, что он сказал, пророк сказал, праведному подневольному рабу уготованы 2 награды. Да-да-да, праведному подневольному. Это еще про мусульман рабов. Кто спрашивал, вот тут рассказывается про мусульман рабов. Праведному подневольному рабу уготованы 2 награды. Абу Хурайра сказал, клянусь тем, чей длани душа Абу Хурайры, если бы не борьба на пути Аллаха, хадж и необходимость проявлять почтение по отношению к моей матери, то поистине я бы хотел умереть, будучи рабом. Где вы еще такое найдете? Вот не будь у Абу Хурайры матери и обязанности перед ней. Он хотел умереть рабом. Что в этом плохого? Сам Абу Хурайра, который всегда был рядом с Мухаммедом, который почти всю религию ислам передал, этот чувак.
Если он даже хотел вот так умереть, будучи рабом, где еще такая акция вам будет? Сахих Муслим, книга о вере, первая. Лучше щида хаду мекна ломонельч. А? Modehts on uudiltud suurepsega uhud щида хаду мекна майля jälle. А, да. Да. Ja. И zum ملاتير ملخلو ملاتون حق ملحقو يوزن بجدين يقو يقل يقلي Да, хозяин, حق мял, дик мял حق. Аллах вознаграждение, диклурил, чоулурил, шуком. бог. Сообщается, Шаби передал, что слышал, как Джарир сказал, любой раб, который сбежит от своих хозяев, впадет в неверие. То есть кафиром станет. И будет оставаться кафиром, пока не вернется к своему хозяину. Мансур, один из передатчиков хадиса, сказал, клянусь Аллахом, он передавал слова пророка, но я не хочу, чтобы это передавали с моих уст здесь, в Басре. Чего стесняешься? Слов пророка, непонятно. 69-й. Сообщается со слов Джарира, что посланник Аллаха сказал, любой раб, сбежавший от своих хозяинов, лишается права на защиту. 70-й. Не будет приниматься молитва раба, если он сбежит от своего хозяина. Мишкат аль-Масаби, 35-49. Джарир передал, что пророк сказал, когда раб убегает и возвращается к многобожию, он может быть законно убит. Сунан Абу Дауд 51-70. Передается слово Абу Хурайре, да будет доволен, что посланник Аллаха сказал, не имеет к нам отношения тот, кто настраивает женщину против мужа или раба против господина. То есть условный Спартак в исламском халифате, который, или Дудаев, который пытается из рабства вывести чеченцев, является по исламу, он не является мусульманином. Еще раз считаю. Сунан Абу Дауд, Сахих хадис, 51-70. Со слов Абу Хурайры, что посланник сказал, не имеет к нам отношения тот, кто настраивает женщину против мужа или раба против господина. То есть тот, кто вот эти ЧДП, вот эти все политические, вот эти шариаты, которые против Путина, чеченцев пытаются поднять на освобождение. Вот Мухаммед говорит, что вы не из него, не из его уммы. Вы наоборот должны читать им эти хадисы, вот, чеченцам, и показывать им, насколько красиво рабство в исламе, чтобы они еще лучше служили своему хозяину. И так они получат двойную награду и попадут в рай. Вы, шайтаны, не хотите, чтобы эти люди попали в рай, да? Ваххабисты. Ах вы, шайтаны, а? Пармат. И ночью es yurdu şdon hatta radis la hatta dalita. Вон. Son bana جاء مال نشقيتا analogia وش نقصون حلق دائم بصل بالباق نوشي أخ تار أول يقول نسون خزسون بيت بول ربش قدرش صالتي بيدر شابش نوشي توات أيوة شو تأخذ مغني لهم Бусал тани слог. Аллах не алтял. Бьехум шух не слогаш. Пас не это не слышь. Дерни слой. Ладуарата, а дальше. 2078. Со слов Джарира, что посланник Аллаха сказал, любой раб, женившийся без разрешения своего хозяина, является прелюбодеем, зинайщиком, зинашником. Тот же хадис Сунан от Дарими
22.79 и 22.80. Тот же хадис Сунан аль-Байхаки 13.729 и 13.729. 30-й, наверное, перепутал. Итак, параграф. Лучше дарить, чем освобождать рабов. Да. В исламе лучше дарить раба, чем его освобождать. И вы это сейчас узнаете. Сахих Муслим, 999 хадис. Сообщается со слов Курайба, что при жизни посланника Аллаха Маймуна бинт Аль-Харис освободила свою рабыню и сообщила об этом посланнику Аллаха, на что он сказал: «Если бы ты отдала ее родственникам со стороны матери, твоя награда была бы больше». И дальше объясняется, почему двойная награда, если ты вместо того, чтобы освободить раба, его подаришь своему родственнику, то это лучше. И у тебя будет двойная награда. И дальше в хадисе Мухаммед объясняет. Там, одна награда за то, что ты освободил. Опять же, непонятно, в смысле освободил. Ты его подарил другому хозяину. Но он так пишет, он так говорит. Но он так необразованный. У него нейронные связи не хватало у него. И он, наверное, не мог. Да у меня голова вообще с ума сходит от этих вещей, пытаясь ее через разум пропустить. Но вот он так говорит. Упрекает женщину за то, что, свою жену за то, что она освободила свою рабыню. И говорит ей: лучше было бы ты, если бы ты подарила ее своим родственникам. И тогда двойная награда. Одна награда за то, что ты освободила, а вторая награда за укрепление родственных связей. Типа ты подарок сделала, и родственники, связи твои, ваши укрепились. Это вторая награда. Первая награда за то, что освободила. Это откровенная наглая ложь прямо в лицо. Представь, ты своего раба даришь своему брату. Вот тебе раб. Ты теперь его хозяин. И Мухаммад говорит теперь: это ты освободил раба. Тот же хадис Муснад Ахмада, имама, 26822. Тот же хадис Сахих Ибн Хиббана, 3343. Тот же хадис Аль-Кабир Ат-Табарани, 20537. Тот же хадис Ас-Сунан Аль-Кубра Ан-Насай, 4910. Тот же хадис Сунан Аль-Байхаки, 7762. Мишкат Аль-Масаби, 3120. Она сказала, что когда пророк привел к Фатиме рабыню, которую он подарил ей, на ней была одежда, которая не доходила до ее ног, когда она одевала ее через голову, и не доходила до головы, когда она прикрывала ею ноги. Заметив ее затруднительное положение, посланник Аллаха сказал: тебе не о чем беспокоиться, это всего лишь твой отец и твоя рабыня. То есть он Фатиме говорит. У нее нету одежды, то она вверх поднимает, надевает нормально, ноги у нее видны, или что у нее там. До головы не доходит. Вниз она прикрывает ноги, то, не получается. И заметив это затруднительное положение, посланник Аллаха обращается к своей дочери Фатиме: тебе не о чем беспокоиться, это всего лишь я твой отец, и это твоя рабыня. И какая тут мудрость, я вообще непонятно. Это вообще самое прикольное сейчас будет. Вы думали, это все дно? Нет. Дна в исламе вы никогда до дна не достучитесь. Забудьте об этом. Параграф. Продажа свободного. Да. Мухаммед продал уже свободного в рабство. Сунан Ибн Маджа, книга 19, глава 1. Мудаббар.
Еще один вам термин. Раб, получающий свободу после смерти хозяина. 25.12, 25.13. Рассказал нам Мухаммад, передал от Салама ибн Кукейля от Ата от Джарира, что посланник Аллаха продал свободного. Это не я пишу, вот номер вам, сахих хадис, проверяйте ваш ислам, ваших источников. Просто написано, продал свободного. Как есть, так и довожу до вашего сведения. 25.13, следующий хадис. Рассказал нам Хишам ибн Аммар, что Суфьян ибн Уайн передал от Амра ибн Динары, от Джабира ибн Абдуллы, что один из нас освободил раба. И у этого раба не было другого имущества. Поэтому пророк продал его, и его купил Ибн Нахам, человек из племени Ади. То есть кто-то освободил своего раба, а у раба нету ничего, короче, ходит болван такой, да. Там. Раньше у меня был хозяин, он мне пенсию давал, все было нормально. Стоит такой обездоленный. И Мухаммад берет его и продает другому. Мухаммед продает. И Мухаммед за него получает. Вообще, какое отношение к нему Мухаммед имеет? Он вообще много раз так делает. Вообще берет какого-то чувака, продает его сам. Или что-то еще продает. Или кому-то что-то чужое дарит. Аль-Му'джам ас-Сагир ат-Табарани 11.49. Джарир ибн Абдулла передал, что пророк продал раба из племени Мадбар Наиму ибн Абдулле. Мухтасар Сахих Муслим. 17 книга, 902 хадис. Передается слово Имрана ибн Хусейна, да будет доволен ими обоими Аллах, что один человек, в другой версии этого хадиса сказано также, из числа ансаров, незадолго до смерти освободил, внимание, всем внимание, незадолго до своей смерти освободил 6 своих рабов, помимо которого другого имущества у него не было. Узнав об этом, какой-то чувак из числа ансаров освобождает 6 своих рабов, и ничего у него не остается больше. Приходит пророк к этим вообще чужим людям, узнав об этом. Посланник Аллаха приветствует, велел позвать этих невольников к себе. Разделил их на 3 части, бросил среди них жребий и освободил 2, а 4 оставил в неволе, после чего резко отчитал их хозяина. Это не я пишу, это не я придумываю все, чтобы вы понимали. Все в формате со ссылками, весь вот этот конспект, который я вам демонстрирую, у меня сейчас последняя публикация лежит в Телеграме. Пармат, и в исламе нет и хуяри, да, принуждение Бог, и принуждение дважды Бог, чувак. Да. Такого термина не существует, да? Да. Машаллах. Сахих аль-Бухари, книга 49, книга освобождения рабов. 9 глава. Продажа мудаббара. То есть раба, получившего свободу после смерти хозяина. То есть кто-то у него хозяин умер, кто-то получил свободу. Мухаммад берет этого чувака и продает. Всех бесхозных рабов, короче, собирал, бывших, и продавал их, короче. 25.34. Сахих Бухари. Сообщается, что Джабир ибн Абдулла, да будет доволен Аллах, сказал, один человек обещал своему рабу свободу после его смерти, а пророк позвал этого раба и продал его. Джабир сказал, этот раб умер в том же году.
Вот теперь как серьезно относиться к этим словам? Ну это ж курам насмех. Это вообще позор. В эту херню может верить только человек, который не приспособлен ни к письменности, ни к школам, ни к образованию, живущий в каких-то индийских лесах, либо в Африке, какой-то глуши, занимаясь каннибализмом. Только такой человек может принять эту дичь на веру. Это же вообще позор. Это аншлаг какой-то. Еще за это головы отрубают дебилы. Муснад имама Ахмада. Мухаммад бин Джафар передал нам, Шоба передал нам со слов Амра бин Динара, который сказал: я слышал, как Джабир говорил, что один человек освободил своего раба, спустя некоторое время пророк призвал его и продал. 14958 хадис. Муснад Ахмада. Тот же хадис в Ас-Сунан Аль-Кубра Ан-Насай. Два хадиса. 4978 и 4979. Тот же хадис Сунан Аль-Байхаки. 21533. А вот тут выборочное. Мне, вам нельзя помнить своих предков, гордиться ими. Надо оральным этим заняться отцом, если мы будем говорить о своих предках. А тут, короче, каждый ученый, каждый сподвижник, каждый салаф, Мухаммад, их родословные они пишут до первого человека, якобы Адама. И гордятся этим. Любого арабского хадисоведа или кого-то возьмите, зайдите, вы увидите везде полное имя там Ибн, Абу Ибн, и его миллион каких-то предков несуществующих, существующих. И это в исламе вот как обычное дело принято, как гордость. Арабы имеют гордиться право своими предками, а ты, ничтожество кавказское, которому арабы навязали ислам, изнасилуя твоих прапрабабушек, жен ихних, убивая твоих дедушек, тебе нельзя гордиться. Если хочешь гордиться, иди отсоси у отца. И за эту чепуху вы готовы от семьи отказаться, убить, еще что-то сделать. За это... Ладно, воздержусь. Сахих аль-Бухари, глава 13, 25-43. Сообщается от Абу Хурейры, сказал: с тех пор, как я услышал, что посланник Аллаха сказал о людях из племени Бану Тамим 3 вещи, я всегда любил их. Он сказал: из всех членов моей общины они проявят наибольшую стойкость в противодействии антихристу. Когда от них доставили садака, посланник Аллаха сказал: это садака наших людей. У Айши была рабыня из числа этих людей, и пророк сказал Айше: освободи ее, ибо она из потомков Исмаиля. Сорок 43-66 Сахих аль-Бухари, тот же хадис с другим иснадом, с небольшими изменениями. Сахих Муслим 25-25, этот же хадис с другим иснадом, подобный предыдущему, но не с большими изменениями. Тот же хадис Сунан аль-Байхаки 13-146. Параграф продажа матерей. Сунан ибн Маджа, 19 книга, 2 глава. Невольницы, родившие детей от своих хозяев. Да, кто-то спрашивал, иметь или поиметь. Вот тебе глава. Отименные или
невольницы которых отимели их хозяева, и у них появились дети. 25:17. Сообщается, что Джабир ибн Абдулла рассказывал: когда пророк был среди нас, мы продавали наших наложниц и рабынь, родивших нам детей, и не видели в этом ничего дурного. Тот же хадис Муснад Ахмад, 11:164. Тот же хадис Булуг аль-Марам, Хафиза ибн Хаджара, 795 хадис. Тот же хадис Аль-Мустадрак аля Сахихейн, имама Аль-Хакима, 21:90. Абу Бакр ибн Исхак передал. Мы продавали матерей наших детей во времена посланника Аллаха, и никто нас не упрекал из-за этого. Тот же хадис Ас-Сунан Аль-Кубра Ан-Насай, 50:22. Мы продавали матерей наших детей, и никто не порицал нас за это. Параграф вне лона рабыни. Что это означает, вы сейчас поймете, слушая хадису. 25:42. Сахих Аль-Бухари. Сообщается, что Ибн Мухайрис сказал: однажды я увидел Абу Саида и спросила его о прерывании полового акта. То есть, задребала лекшта олаш. Ибн Мухайрис элербо Абу Саида цункатния бо зучун схульшкайна васлуч метя чур халдах каралец. Чуца васлуч. Цуэлербо. Мы отправились вместе с посланником Аллаха в поход против Бану Аль-Мусталик и захватили пленных из числа арабов. Мы возжелали женщин, ведь холостая жизнь стала тяготить нас, но мы захотели извергать семя вне лона. Тон литнер бо иш чуца даслуш. Зудаш хиллитнер тон, но тон иш дастал цалиер тон цанчу. Зудашчу. Похоже, что. Мы спросили об этом посланника Аллаха, то есть чурхалдах каравлят. И он сказал: вам ничем не повредит, если вы не станете этого делать. Типа шунзирни хардат, что халаца дуах, что адита, что да чак доулаха цучуах. Цазирни хардат. Ибо, поистине, всякая душа, которой суждено существование, до самого судного дня непременно появится. Типа шава ала дах, шава ала мадах, цазирни дачун, Allah dünyençü dal алязин дал аса дünyençü diye долштушу. Великий гинеколог. Та же самая 34 глава Сахих Бухари, 41-38 хадис. Сайд Аль-Худри: захватили пленных из числа арабов, нас влекло к женщинам, так как нам стало уже трудно переносить воздержание. И сначала мы хотели спать с ними, прерывая половой акт. Но потом стали говорить: как можно делать это, не спросив посланника Аллаха, когда он находится с нами? И мы спросили посланника об этом. На что он сказал: можно этого делать, ибо до самого дня воскресения будет так, что какой бы душе не суждено было появиться на свет, оно обязательно появится. Тот же хадис Муатта имама Малика, 29:106. Тот же хадис в Муснад Ахмад, 11:647. Тот же хадис Сунан Аль-Байхаки, 14:308 и 18:072. Сунан Абу Дауд, 62 книга, 49 глава, 21:70, 21:71, 21:72, 21:73. Глава о прерванном половом акте. Извержение семени вне лона женщины. Передается от Абу Саида, что однажды пророка спросили об извержении семени вне лона. И он сказал: а зачем вы так поступаете?
Однако он не сказал: «Не делайте этого». Он также сказал: «Аллах непременно сотворит душу, которая предопределена быть сотворенной». Передается свобода. Сауда Аллах, зачем ему поступает эти артикуешься? Как можно? Зачем там это, для чего это еще делается? Подробности сейчас слышал. Мовы, я откровенно, да, мадар и дерзандякан, и цамсбюч, и джишкшдюч. Следующий, 21:71. Саида Худри, что один человек сказал: «О посланник Аллаха, у меня есть рабыня, и я извергаю семя вне ее лона, потому что не хочу, чтобы она забеременела, и потому что я желаю того, чего обычно желают мужчины». Но иудеи говорят, что это малое погребение, то есть малое убийство. То есть типа иудеи говорили, кто дрочит или кто кончает там на пол, тот типа убивает, малое убийство совершает. Иудеи говорили. Посланник Аллаха сказал: иудеи лгут. Если Аллах пожелает создать ребенка, ты не сможешь помешать ему. Конец сказки. Следующее, тот же самый, 21:72. Я зашел в мечеть, Абу Саида Худри увидел, я сел возле него и спросил его о прерывании полового акта. То есть, зашел в мечеть и спрашивает у него: «Мящу ваган асхабу асхаби квач. Чу цаваслуш васвала цуэдара». Абу Саид аль-Худри сказал так: «Мы отправились вместе с посланником Аллаха в поход против Бану аль-Мусталик племени и захватили пленных из числа арабов. И мы возжелали женщин. Холостая жизнь стала тяготить нас, но при этом мы хотели получить выкуп. И потом захотели извергать семя вне лона. Но потом решили: посланник Аллаха среди нас, и неужели мы будем делать это, не спросив его?» Мы спросили об этом посланника Аллаха, и он сказал: «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено существование до самого судного дня, непременно появится». Тот же самый хадис, следующий, 21:73, тот же самый. Тот же самый хадис Булуг аль-Марам Хафиза ибн Хаджара, 1034 хадис. А теперь о чернокожем рабе Мухаммеда. Параграф. Сахих аль-Бухари, 72:63. Умар сказал: «Когда я пришел, то застал, что посланник Аллаха находился в своей комнате, у которого сидел чернокожий раб посланника Аллаха. И я сказал: сообщи пророку, что это Умар ибн аль-Хаттаб. И он позволил мне войти». 49:13. Тот же самый хадис с дополнением. Еще мальчик. Да, мальчик черный, да. Да, там упоминается это. Сахих аль-Бухари, другой черный раб. 61:61. Сообщается, что Анус ибн Малик сказал: однажды посланник Аллаха находился в одной из своих поездок, а черный раб по имени Анджаша подгонял верблюдов пением. И посланник Аллаха сказал ему: «Горе тебе, о Анджаша, веди верблюдов медленнее, будто везешь бутылки». 62:02. Тот же хадис с небольшими изменениями. 62:09, 62:10, 62:11. Тот же самый хадис с небольшими изменениями. Тот же самый хадис Сахих Муслим 23:23а. Тот же самый хадис Муснад имама Ахмада 12:090 и 13:377. Тот же самый хадис Сахих Ибн Хиббан 58:03. Тот же самый хадис Ас-Сунан аль-Кубра ан-Насай 10:282. А теперь оставим на закуску наши заключительные параграфы о секс-рабынях Мухаммеда и о его похождениях. То есть кто-то спрашивал нас, иметь или поиметь. Так вот, будем узнавать, кого тут поимел или имел Мухаммед тоже. Можете пока поговорить чуть-чуть.
А можно прокомментировать? Это Конечно, ощущение, можно, нужно. это ощущение складывается, как будто у них вот этот, за исключением таких родовитых семей, ну, которые не могли с гордостью себе это позволить, даже своего какого-то непутевого, ну, чтобы он ушел в рабство. Походу, у них в рабство уходить была нормальная тема такая, бывает. Сегодня Конечно, свободный, конечно. завтра раб. А они напрягались они. Ну, ничего, пожахали там в рабстве, завтра он свободный, значит, короче, они нормально, значит. Абсолютно верно, Конечно. Дука. Верхом была впечатление шашуш, арбош, они рабов брали себе, но они сами там в рабство не уходили, то есть ездили там в Африку там или соседний какие-то страны, да, там нападали на караваны и похищали людей. Шаш лыжхал, что ли, лыжхал дальше, шаш лыжхали шаш. Представь, Ахер, представь, Африкер, Хавалин, черный рабат, иштацига вообще Ахруасан Ашвал. Саудовский Аравия, Хавалин, Аку типа освободить винок. Мичгуруй, Саудовский Аравия, матца хатсон, вообще да хумма датсон. Пустынюка. Хуба Арафадзе. Будешь сега голодно и с Индии, с Пакистана, Бангладеша, с Африки, це был и чуяли население Азии, прислуг налило шмоница, второй, третий сорт самого. Конечно, там открытых рабами считать они не могут, но я чука, Европу, Уахтау решаю. Тупой и униженный мялхуль, высокомерие, короче, дукохуль одни. И долдохку. Абсолютно, как ментально, культурно, по всем параметрам. Даёлюм шмаюш. И самый крутой я цаумшел. Я скажу, за сохранение генетики, мячо цаумшелил. Самая ничтожная генетика и еще чего-то там пытаются сделать. Самая противная, самая больная, самая изуродованная, самая инцестная генетика. Зачем она нахрен, кому она сдалась? Армат. Царцам кезгбал барса хенца нохчуман эмариатис усерно и 99% ирылк что и нах мишахлатив. Дело, ага, сонно. Вот ответ долетишься. Вот сейчас спросил уважаемый Тироя, как написан был Нахмечахала. Вот это когда заваруха у нас была за последние годы, я помню людей, которые там Продавали людей, да, вы... это полностью по исламу они и делали. Ну Эти да, я сейчас имею в сели, виду, стали они... лучшими, типа, вообще превратились в каких-то ангелов, типа, а они плохие и злые, все навешали на них, и типа, тут они и мусульмане, и какие-то правильные мусульмане, короче. Обычная политика. 500 лет там бы на бог, нах буквой будет так, да? Бу, дерьмо баня. Ага. Я помню, как они... Лона богу духи туроря. Лона, сумхам, загуглить, да, по моей видимости, Вульва это богу Алекса Олош. Дырка, пусси окцу на английском мата. Вульва. Лона природы, лона, средний род, лона церковно-славянский, колени, устарелый, символ устарений, колени. Короче, эти переводы, эти кулиевские, короче, меня просто достали. Это старославянские слова используют в переводе русского языка. Да напиши прямо вне дырки, короче, извергательное, какого хрена лона, что вообще такое лона тут сейчас, целое исследование старославянских языков поднимать, короче, церковные рукописи, короче, чтобы это слово понять. Что за фигня вообще? Лона, мифология пишут, ага. Тот, кто сделает там салават на меня, то почаще говорите на меня салават, и Аллах поистине возвращает мою душу, мое тело, чтобы я ответил на него. Даже салават лишен, хадис от Мухаммаду. Да, и с таким вот условием я задумался, вот столько людей в мире сейчас это произносят,
يكشر ارثه ودين خلوش موي يكشر ارثه لينيش موي سأرد уж хамаса десять шей дяхчур. Короче, лона тут пишут чрево, определяемое как символ ласки, нежности, материнской заботы. Nohtimata elç. Zadırba elç da olur. Çuvasvalar, çuцавасвалар дукы. Мадар. Следующий вопрос. Когда призывают вернитесь в лоно ислама, как это понимать? Это, короче, вовнутрь, в чертогу, в чрево, короче, ислама. Типа тут вас прикормят, обуют. Приемы там связано. خزان ويلش أصبجدات يا شو بوصل زكون شو وده قانون هيو لقاجين هيو سارش. Не освобождать. Вяш вати да ух шуй любоец я волчу вево. Муслим эсэси да уах кишук Африки вон зарабва чин каруэга. Цал ши хозяин воловил свободную исан раб каруовы. Ха я цана да вян да уах кишук цуни. И бусул динч أغداش يمالك شو يوم في دوي قلت شو أنت ضاقت تارقي بусул. Дела цара сунун, дела صوبه цара. بريش دات. خيل هم داخدو تي يخزهمش. А дудео хажан даджал хлом 100% и мягкин дать. Кефирский. Хуняндина хударется, но. Если хуняндина предательство нынешних отцов назвать осторожностью, то наступит время, когда рабство их детей назовут преданностью. Хажан даджал полный бусабдина. Да, хомшту чаин дерьмо, син цеял, Аллах жижал тойло. Армат. И 99% он те я цер и хомш. И 100% я зишнил. Цер ху адат шалати. Дела цаха сон. А вопрос дяца хуйсон нага. 100% коммунист был. Бу-бу, ха. Дикела. Чего я не понимаю, как мусульманин может быть рабом другого мусульманина? Это ну кличваться. Это цаятся, сисар ямбулат, арвя как сот чурда. Да, братан. Ну, просто в том дело, что первые мусульмане это рабы. То есть, когда Мухаммед ходил там по Аравии, там по Мекке, точнее, первые мекканские его проповеди чтобы покорились ему все курайшиты, чтобы сделали его там царем, халифом, пророком и так далее. То есть, за это время никто его так и, короче, не принял. Все смеялись над ним, и Хадиджа подарила ему рабов. Из этих рабов он сделал мусульман. Насилие отбор, хумат кардоя он сидят, она. Ну, да, насилие, насилие. Я он целом. Я там отзаяти, он яти. И terveli Abu Bakr või Madrid tidäs dommet. Et suuets näpos лирциgas on kuunat tailus põtse koonel või panen kuunat tailus või jätta. Я не вижу здесь благородных людей, однако вижу всякий сброд, который разбежится, когда ты проиграешь. И мушрик сейчас, он делал амбиент, олшал дешна штат, это просто можем брать на вооружение. Старый бактак сейчас муж мабарабит старыш, шухало хузало. И бусл набат. Маршу я кафе рукой да. Вот так, удар. Маршу я ожала бош, вообще бьёк кафеш угар бола, жежал чабогар бош. Şimdi vel düsirler İslam din son tanı di sanarım. Tamo obal diyashtat, so tavotsak. Allahu khazon Allah asve el ma eler uz nohçişa Allah bin yubiç busal berbat. Hay Allah hay Muhammed uş bit nohçi. Zer Allah bin yubiç busal berbat. Ad bitaş guştatun. Tsahum titsalot zer.
تاعهم حقل توصا حقل مروسا دات حدين دحيوش سون تا دوش دو بيخم شتو تا حيز ورقوش داتو تلو تلالا بنيو بيتش خرباس نوتش شو بوصل عد بيتان ولا تي كوچرو قا بعشرة يتيتيعين دي اشترا بوصل بغير جوال شوقو اسبيدوت بوي مالوزا يا الله وايلاي بولت هو بقى تمام Armat bak die zijn Milor is haar majal weet Muslim يحوس بمواد صنع الشيء سري أبرزواني يقدش بوفري أبرزواني يجول أي ترمدات فيهم يفكر بتوبيت سكر Ja, das ist so. Sjögam ta dåla tegla. Tegla dåla sko. Nej, dit är ta ta dåla. Nej, Arma tens primärment är stan och har ju en seriös nabashon. Tens ihom tillåt. Idu ha wana qanna shadu idu ha wana ugar biru kufra. Nej, ihom tillåt det. Ihom tillåt ju att kudi då. Обрезание алгаш плетишь, как есть. Expert, vad är det? Väl långt. Expert då, det säger det. Цауи опча микрофон шош става уй. Ош миш бон, ша вот моведа, короче, рабство юча. Рабыш табешин. Йоду да. Мах. Мах оптом и розницу, бух, по цене веревки, бух мах. Волосяной веревки. И сам дахиятся, ёбака, ему не сло. Лейлата, цу халавяка, вавади кат, дескашчур. И упалю акигина кял. Буя рабыш был, Конечно, Кайниш визор. Кайниш бух шпац вообще, что дефицит, короче, о дохбиеш бух, что не бух шпац вообще. Короче, да хуй, что у вас вообще. Айбо. Буя рабыш, буя. Саи? Allah, вот он таши, сон лон, я джалу шват. Мавритания. Дезиан болды. Хор бус кисло, шук таши. Астон грабыш лосан, бо что целуш. Мавритания, бубу, узаконенное рабство, юктига. Рабыш табешин болды, барасан, буя айс бол рабыш. Кари, барышым. Ока, поймару, хабиш, бук не мечар бойр бойш. Биешчин. Мял дикду рабхылор. شهادك هادو يشتوق ويلشنوا الحمد لله رب العالمين الصلاة والصلاة صلاة أليفي فينيغريت سيزر أوامني زيكاي بونسكي Давай так, смак юташа. Милость для миров юшунхар, короче. Рабыня штиляш. Алсавеллат, жинтаху садва. О, ажа ислам дин дүйч. Ар қица Аллахи моста гучуйлан. Ажа о. Покайся, грешник. Google Алис хайен бог представить, не? Google Алис он. Google, алло, Алиса, найди мне порно-сайты до цага кьечу мана леле еще он, Google Алис. Google Алис, хадиш дат, ислам дин дат. Я бусал вежеш, катар я, Египет я сайтчин ше, хаз шей, бусал найлан сагат яш, хаз мялил хум электронный вид перевести маина. Аллаху Акбар. Кетя шо? Тара вукица хайнан дия волу бош. Ясто била ему эда да вообще. И чуа лил дяш ишти духшу нюка дуи. Цаадат туи дуи. Ихуду и постоянно има улсю кос. Нанти вал. Есть он инзар. Твой Несет яхид негада. Постоянно, бош. Волу 4.23 аят, деш.
Шайнанти малял, что Да. я ает дон. И айч деш дел деш камел дуцари. Дела, та дюш мяча маца. Аллаху, Диёк малял бо много нанти, идет, хабара да. сёг, бусалбна, сёг нанти яхбо, эт мухули та, кош Аллахи лейш байцар роди бы. Аллаху харам динак сёг, ди баяд якадош ма байцарош. Цалат, 100% يش بقشتاق. Gaimar sai dawa da Awesome. dia, Gaimar nelish lon, wat ze dusha din dan naktak, hoviata. Сам я уверен, молодцы, поймар, шан люш, ласона люр, бой хуш, мадуй сон, сап, мауй поймар. Хасан болчим, кварт бах, бо, оранчо, бо, Награду получишь обязательно в районе. Мел дебили, оранчо, хубо, ваца хаунцинс, буин ляц, дешан датсинс, от начала до конца. Оранчо, Хасан болчим, кварт бах, бо. Оранчо, Хасан болчим. Динан люш болчим, кварт бах, цабон, хажал, дебил, хомерилас, амур, во. Google, хаветя, Алиса, найди мне аят, если насмехаются над моими знамениями. 100% يش بوش. Сразу, ажал, Google, Алису, халохон, иштажал. 18 сура, 56 аят. Дадуя шахса сам болчан, худия бохай, Аллаху, оранчо. Что бы делал? Ажал? Ничего, коза уя. Хасан болче, кварт бах бошек. Ладуала. Дио, сурдон. Цаба шоустл, аят дон, 140 аят. Он уже не спасал вам в Писании, чтобы вы не садились вместе с ними, если услышите, как они не веруют в аяты Аллаха и насмехаются над ними, пока они не увлекутся другим разговором. В противном случае вы уподобитесь им, воистину Аллах соберет вместе всех лицемеров и неверующих в гиене. Хо! Лицемерию Бог! Хетё? Вах, ян се гладиош, ашво со пргочач мавуй. Ахвек Аллах аша, он дайтан уже Бог. Инзли дайтан он. Ан иш хаза, мамаха цец. Просто вамаха Бог цец. Нага сам ваха, аха палхер бон Бог. Царах тарлур во. Пока они не увлекутся другим разговором. Цакикамел дуодич ваха мекшдубах. Ахо вахен. Qalанчо ашен боте кват бах Бог. Инчо сёк хайдина вэся Бог а Боги. Инчо вэс весу хайдина вуй. Хагайта хинч qalанчо кват бах Бог ял аят хагайта сёсан боте. Хагайта хинч. Хагайт. Оранчо дума Бог. Оранчо доцар цуча дубера. Хи дери ял айелха ял. Шнир хомер ял. Нах ячу. Шухца вешса, шу динахца вешса, мялдол свитой ума, шу тиеша ма, шу дагчу, мялдол умнаца вешса. Что сам был, на, бойцер. Я все твое святое топтал. Черт вам удадо. Итак, продолжаем. هذا عالم نقطة شو ترينا نقطة شو عاشوا ترينا يا ديستو أنا مصر ما أو يوروب يدعوا شخينا ولا تشوا شخيران Sa Европе дало он целован он хуга. Можешь со Европе Он дать га целован миша сацау. Можешь со Европе Да, давать. да. Можешь со Европе авину. يوروب Вона когда цага. Параграф Параграф Надо и лом Сабади. и мечаду и лом doğru yalın. Sobur yaş modut var. لا لا ده شو هي ما بس Хажина уже. Секс с рабынями. يو Сабади, боял Сабади. Параграф секс с рабынями. Сабая. Есть такой термин в исламе. Сабая это означает продажа, покупка
и владение женщинами в качестве сексуальных рабынь, которые обычно рассматриваются в качестве военной награды, военных трофеев. Откуда взялась эта торговля? Она происходит в терминах «малик алемейн», или от того, чем обладает ваша правая рука. Малакат аймануку. Упоминается в Коране не менее 14 раз. 4 сура, 23-24 аят, 16 сура, 71 аят, 23, 5, 6 аят и 24 сура, 31, 33, 58 аят и 30 сура, 28 аяте, 33 суре, 50, 52, 55 аяте, 70 суре, 27, 30 аяте. И, как вы можете видеть, подтверждено будет сейчас в хадисах. Итак, Коран, сура 4, аят 24. «И запрещены вам замужние женщин, если ими не овладели ваши десницы». Малакат аймануку. То есть, если они не стали вашими рабынями. Если замужняя стала вашей рабыней, то она для вас дозволена. Тафсир Ибн Касира к этому аяту. Слово Аллаха и замужние женщины, если ими овладели ваши десницы. То есть для вас запретны чужие жены, кроме невольниц, рабынь. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передает, что Абу Саид Аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние». То есть, о Аутасяха, ты лето, Зудри захватит меня в плен. От Зудриши майруай барбо дин. Иш майруай те дин хиларбан, должен хоцагит тарцант и дол. Царь сексом заниматься-то. Мы спросили об этом пророка. О, поймари катор, осналец. И тогда был ниспослан аят. И замужние женщин, если ими овладели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. От аяты цани о иштмаря бол, тайкар бякам бол, зудришант олдой лертл. Этот хадис рассказал от Тирмизи в его сборнике Ан-Насай, сборнике Ибн Джарира, в Сахих Муслиме. Тафсир Ас-Саади этому аяту. Никому не дозволено жениться на женщине, пока та замужем. И этот запрет снимается после того, как муж объявит ей развод и истечет установленный для развода срок. Исключением из этого правила являются замужние женщины, которые попали в плен к мусульманам. Поэтому, если замужняя неверующая женщина попадет в плен к мусульманинам, его хозяину разрешается вступить с ней в половую близость, то есть заняться с ней сексом, замужней рабыней, после истечения срока, установленного для того, чтобы убедиться в отсутствии беременности. Сунан Абу Дауд 21:57. Тот же самый хадис с небольшими изменениями. Передается от Саида Аль-Худри, да будет довольно мало, что посланник Аллаха сказал о женщинах, взятых в плен в Аутасе, что не следует вступать в половые отношения с беременной, пока она не родит. А с той, что не беременна, до тех пор, пока не пройдет очередная менструация. Месячные, очередные. Сахих Бухари 43:50 сообщается, что Бурайда, да будет довольно мала, сказал: пророк послал Али к Халиду, чтобы он привез ему из Йемена 5-ю часть военной добычи. А я ненавидел Али, и после того, как он совершил полное омовение, после полового акта с рабыней от хумуса, от этой 5-й части военной добычи, то есть он вкусил от трофеев. История тут такая, что Али, когда туда из Йемена, в общем, Али, они там захватили что-то, и к ним вместе с этими трофеями захваченными
попали еще и женщины, невольницы они сделали их. То есть захватили в плен женщин там, как трофей. И Али выбрал себе эту невольницу. Прям там и взял, пошел с ней в себе палатку и целую ночь гулял с ней. И после этого, в общем, он совершил полное омовение. И Бурейде это не понравилось, потому что вот этот хумус, типа тут разъясняется, хумус, 1/5 часть, трофеи, разделять, разделить, раздать, имеет право только Мухаммед. А Али, не дождавшись Мухаммеда, прямо там взял эту рабыню, которую захватил в рабство, и отымел ее. И это не понравилось Бурейде. И после того, как он совершил полное омовение, Али, после полового акта с рабыней от военной добычи, я сказал Халиду, не обратишь ли ты внимание на это? То есть в один долгоман. Цаамацола, пэмору, раздать были. Корёвша сразу. Теомец иставал, умадинацу. Мухолица, тортум, Юрши или ужин, шавега за стол ваха, алсдаца юлю и калма калли борса. Традиции, что хоть семейные. Це ж традиції у козах, Мухаммаду роздать ялоц, Мухаммаду шаек проверки ялоц, Мухаммаду ще незак цюк, я хахачилц, це, киквахт ішов столицька. А Алиса, ще шичхиларитер, хосюртар хиларитер, ще Рамзани Гергара волшишт. Це бюсса няшин, карен, чун спалбина. Да Халидик яло Бурейдас, не обратишь ли ты внимание на это? Когда же мы явились к пророку, я рассказал ему об этом, и он спросил, пророк спросил, «О, Бурейда, ты ненавидишь Али?» Я сказал, «Да». Тогда пророк сказал, «Не следует тебе ненавидеть его, ибо поистине из этой 5 части хумуса ему причитается больше того, что он взял». То есть, «Ицазуд ты совна зудри богорцен, ица бенцаш». Хвостюртар, малой, петел. Аж хвостюртар, о, штаны просто некая бок. Да, холса дуй. Не то, что сагергат, а просто хвостюртар, о, штаги, аж некая бок. Да, хур дышим. Ненавидит вар масдуица, да, твой нямат мялвек, алла, да, гучвакил, кида да дизага мой ца дидер. Хармат, бахкайна, бука передавать яшкашкуй. Коран 24:33. И не принуждайте ваших девиц к блуду, ваших невольниц к блуду, к проституции, если они желают блюсти целомудрие, чтобы искать приходящего блага мирской жизни. Не занимайтесь сутенерством, если ваша рабыня не хочет быть проституткой. А если кто-то принуждает их, то поистине Аллах после принуждения прощающий и милосердный. Не принуждайте, но если хотите, принуждайте, Аллах все равно прощающий и милосердный. Принуждайте своих рабынь заниматься проституцией. Пожалуйста. Аллах прощающий, всепрощающий, всемилосердный, машаллах. Можно? Да, можно. Если я правильно понял, там, типа, дозволено сутенерство? Конечно. Да тебе дозволено все, что угодно, мой брат, ахи. Кроме того, чтобы сделать ширк. Остальное все это, в день Арафат один пост держать день будешь, за прошлый и будущий год грехи стираются. Один раз поедешь на хадж, пососешь вот этот их в форме вагины черный камень в Каабе, который они считали клитором Аллаха когда-то. Пососешь его и как тебя мать словно родила все грехи.
очищаются, братан. А если ты живешь в Дела, Мекке, Эшпоинт, то на тебе имеется в вообще виду, не смотрит, может быть формы никаких какой-то. грехов, братан. Представь, ты Там всё живешь к в этому Мекке. сводится. Подъем, губара. Идем себе на БОС, у них же этот форма там действительно такая, вот этого органа у них этот камень имеет. У них все к этому сводится. Там Ну же у да. них еще выражение было «соси», короче, Соси это клитор определенную Лолат. часть. Да, да. Лейма Бьехом Шишу. Вот какие у вас образы в голове, да, вот Pardon, происходят? Надо Bjochum Datsun. Abu Osman Jauzi Wui, zu steli statja Eilamnier, zu Haq Dalush. Atsasi Klitar Allah Ti, Atsasi член отца и Bjochum Dats, и Almekstone, если Ushmetja Olstala, так что Айхабар Мадицинс. Бьехум дичь, вала. Вот сейчас я вернусь к этой битой теме. Здесь молодые люди присылают такие сообщения, ну, говорят, что «Нян хорош». Я знал людей, которые друг друга «Нэйна хижуаш». Я всегда никогда их не понимал, короче. Походу, для них это хорошо. Он хайнан, сун, сайнан, бош. И что темщина будешь? У них какой-то бзик такой. Вот иду бьех. 1% яц, уж будешь, не саяц. 99%, если 100% яц, уж будешь. Процентик яйца. Вот После это этого биома, вот как они в небе тоже вот этот орган увидели. ده عجاء Здесь تم حرمت تمطوا سنين بيح مبات نينا تمين سنينا بيح بات يقنين ديت نان ديش دين ديت هاي مطوا لوتش مطوا عليه Даже если представить, Ажан, ты человеку желаешь. İslam dini adet ama Дина отдать Богу. Пармат мосто гонути, пармат религии, там, Мухаммад, там, отца, там, сказал, возьмись, там, за половой орган своего отца. Кто гордится своим тянул народом, это своим вот, племенем, своим происхождением, тот пусть ухватится коренными зубами за член отца и Аллаху. И не передавайте это другими словами. Ну да. Соцалхатта дуи мосто пармат туну пармат аязин дуи хомш. Тхелчук оказывается. Оказывается, осязин лоха шадыга. أصل بو كدو جيبوا مصر وي مصر والله دودة والله كده والله سنة سيتي مقيت دي سيتي مقيت هاي مصر والله تقوي سوز مصر والله دي باس نانا عدي دا عدي تو Нисбо. Нисба. Пармат ос издательство адресу маяца лакос. Хайн издательство. И язина шац оча. Yol şu diyor, şaya da koyarsan yol şu koy. Дабахчан тига гасту дир. Щеку я. Давайте теперь пройдемся по... نيو عدي إيبو فاتشي جنو لا نيو أتدوي تابو Кыца ама дир иқон халбо дваш мишаду тига. давай. Шадыга онхы букош. Албани кона му. Я понял, Албани. Короче, давайте продолжим. Смак у нас сейчас идет. Самый вишенка на торточке. Итак, секс-наложница Мухаммеда Мария. Да, это была его секс-игрушкой. Не женой, а именно секс-игрушкой. Которая, кстати, родила ему сына Ибрахима, который умер потом. Египетская служанка, подаренная посланнику Аллаха, мир ему, достопочтимая Мария, ради Аллаху анха. Мария, ради Аллаху анха, была рабыней, принявшей ислам. Она была подарена посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, правителем Египта Мукавкисом. Она была второй женщиной, которая после Хадиджи, ради Аллаху анха, родила посланнику Аллаха ребенка. Благодаря ей на свет появился Ибрахим, а ей самой выпало счастье стать матерью правоверных.
Она была египтянкой. О ней упоминается как о Марии Коптской. Ее настоящее имя Мария бинт Шам'ун. Родом она была из египетской деревни Хав, провинции Саид, что на восточном берегу Нила. В предании говорится, что она была дочерью отца Копта и матери христианки, и в малом возрасте была отдана во дворец Мукавкиса. Известно, что посланник Аллаха заключил с язычниками Мекки соглашение при Худайбии, что они не будут воевать с ним в течение 10 следующих лет. После этого он стал направлять к правителям соседних государств своих послов. То есть, прикинь, ищет себе союзников с мекканцами, короче. Себе время выиграл, договор сделал на 10 лет. Короче, потерпите, я больше не буду ваши караваны грабить. И начал посылать письма всем. Но это мифология, никому он ни хрена ничего не послал, никаких муваккисов, ни пуккисов, этих людей не существовало. Это галимый порожняк, просто придуманная мифология. Но в контексте этой мифологии исламской, в общем, он начал писать этим людям, чтобы они приняли ислам. Его послы везли с собой письма, в которых он призывал к исламу. К правителю Египта Мукавкису был послан Хабиб ибн Абу Балта, ради Аллаху анху. Мукавкис оказал послу посланника Аллаха высокий прием, учтиво, соблюдая приличие, принял от него письмо и внимательно прочел его. Его сердце озарилось истиной, но он не смог принять ислам, ибо побоялся, что потеряет власть. Проявив царское великодушие, он в лице посла одарил посланника Аллаха дорогими подарками и передал ответное письмо для него. Он подарил ему 2 рабынь, Марию и Сирин, ткани и хороших арабских скакунов. Этот небольшой караван добрался до Медины в 7 году хиджи. Посланник Аллаха не смог отвергнуть даров правителя, он принял их, Марию оставил себе, а Сирин отдал Хасану ибн Сабиту. Islam Today, ссылка тоже я приложил, статья с Islam Today, чтобы вы понимали, кто такая Мария, я его привел. Это из статьи исламского апологета Джаузи Абу Османа. Аррат у него канал есть, довольно известный алим исламский, Сили. В общем, это его статья, он приводит в своей статье. Ссылка тоже приложена. Сам PDF формат документ у меня в Телеграме сейчас выставлен. Кто хочет, может ознакомиться, проверить и так далее. Пророк мир ему дал развод Хафсе, но затем вернул ее. Передал имам Ахмад Абу Дауд ан-Насаи ибн Маджа от Кайса бин Зайда, что пророк дал развод Хафсе, дочери Умара бин Аль-Хаттаба. Но затем Всевышний послал к нему Джибриля, повелел ему вернуть ее. Пророк сказал Хафсе: «Джибриль мне сказал, верни Хафсу. Она часто постящаяся и часто выставляющая молитвы. Она твоя жена в раю». Хадис удостоверил Аль-Хаким, с ним согласовался Аз-Захаби, Ибн Хаджар назвал хадис Хасан, шейх Аль-Бани назвал хадис Сахих достоверным. Аль-Хаким передал, что он сказал: когда пророк развелся Хафсой, ему было приказано Аллахом вернуть ее. Хадис удостоверил Аль-Хаким, Аз-Захаби и Аль-Бани. Причиной развода было то, что Хафса, жена пророка, дочка Умара Хаттаба бин Хаттаба, узнала, что пророк провел время с Марией в ее доме и на ее кровати. То есть, когда Мухаммед должен был спать, очередь была у Хафсы, он пошел к Хафсе, не нашел ее дома, быстренько взял Марию, свою рабыньку, и занимался полностью своим делом на кровати ее, на кровати своей жены Хафсы в ее доме. И в этот момент зашла Хафса
Мухаммед спрыгнул с нее. Это не я, мамой клянусь, ты неправильно поняла, тебя глаза обманывают, клянусь Аллахом, она мне запретна, он в итоге сказал. То есть поклялся Аллахом, чтобы угодить ей, что она, Мария, теперь для него запретна. И тогда тогда посланник Аллаха, чтобы угодить Хафсе, предложил ей запретить для себя Марию. Хафса согласилась. Тогда Всевышний не спаслал. «О, пророк, почему ты запрещаешь себе то, что позволил тебе Аллах, стремясь угодить своим женам? Угодник наш». Сура запрещения, первый аят. Чурдо дикда пармат. Статья из другая. Lielākīs aizšķidējumu līlošiem višana hadūkš. В любое время карманы. Аллах, Аллах. Аллах, Бог. Пармат. Чурдо дикда. Статья из другого исламского сайта. Sakoфат.com. Несмотря на ее сообразительность, мудрость и смышленность, тем не менее она была такая же, то есть о Хафсе идет речь, как и все женщины, ревнуя своего мужа. В некоторых преданиях сообщается, что однажды посланник Аллаха имел близость со своей наложницей Марией, рабыней Марией, в доме и на кровати Хафсы. Хафса узнала об этом и сказала ему: «О пророк Аллаха, ты сделал в отношении меня такое, что не делал в отношении ни одной из твоих жен, да еще в мой день, в моем доме и на моей кровати». В ответ на это пророк сказал ей: «Хочешь, я запрещу ее для себя и не буду приближаться к ней?» Она ответила: «Конечно!» И он запретил ее для себя, сказав Хафсе, чтобы она не говорила это никому. Да, чтобы она никому не говорила, что Мухаммед, пророк великий, в ее день шпилевилил рабыню на ее кровати, на кровати своей жены. Стеснялся, да? В ее доме Бог моду пармат. Ну, типа, у них какие-то шалаши были, у каждой его жен там. Он один шалаш, там, один день в одном шалаше, другой день в другом шалаше, по очереди, короче. Иногда за один день. Мегарду. Шайл Арави, Карайл шел. Путин и он банковский счет, это пенсии бы ему мать и счет лечил. И мехкнан мошхиловой. Ну, а мехкнан вайду кыловой. Иудей кылла, египтян, крабыня кыловой. Мария матерью правоверных стала, была. Рабыня Иуэй, мехкнан. Иудей София Иуэй, мехкнан. Короче, каждый Паямарин, хазмялхах так мехкнан. Рамзан. Ну, хозяин, барин, короче. В ответ на это, однако, он сказал ей, и он запретил ее для себя, сказав Хафсе, чтобы она не говорила это никому. Однако она не удержалась и рассказала об этом Айше. И тогда Аллах не спаслал аят: «О пророк, почему ты запрещаешь то, что разрешил тебе Аллах, стремясь угодить своим женам? А Аллах прощающий, милостивый». После этого посланник Аллаха захотел развестись с ней, дать талак, но к нему явился Джибриль и сказал: «Не разводись с Хафсой, воистину она строго соблюдает посты и долго выстаивает намазы. Она одна из твоих жен в раю». Типа, представь, не хоть индау, зучунг тайня алакацун, типа, хармадела, штаник маалая. Уко ягаyan итаник ялло. Хотун хума да тагят. Худа. Сон разводил я творону, инжери юозвонсо. Кенти верошгва таро, Джибриль дуй, тводеден, короче, разводя, могита датоня, адичоно.
Представь, Ты надмилу. представь. Она виноватая оказалась, да? Да, и она виновата еще оказалась. Просто Уайлианс имел просто сущность, ja, усал сущность просто представить, не? Рабыня, ялинше, зучун, мэнгит, юалша, гучалша, лячайна, сони харам юн хинчул, я, цун тамба, дезага, дицан, цун. Танига маала, танига хангил маала, я. Ютах представить, не зучун мял такрич сала, руко, яга, айша тик дицан. Тахад так дюнал боршал хумату ацатян. Джибрил сдаден хаит маит ялласвик. Просто сущность ша адам представляешь? Bilo Господи Спяст, Роман, Ама Эллар, Сават, Аряка, Хуидат, Хариронса, политический союз мы. Зудри, мать сацмацасати. Коран, 66 сура, 1 аят, Даршаны. Толкование Ибн Касира к нему. Ой, Гардаронинс, как раз он дештык. Короче, остальной материал продолжите, Илюэ. Уза, София, там. И семейный умш передать ты надмилу пармат. Освободил. Семейный умш передать ты ноги. Айша, тюк. Алло, мать сутурм бацате. И як месячный шамелом и Айшат мои ичек. Шайо трацаберш так сетир, я хочу вас велир. Шацунг и элар, вож элар бош. Короче, мама хилюк эти года, пахан хилюк действительно, в полном смысле этого слова. И я сон хорошая история, Ронсига, что ее взяли в плен, тоже захватили ее, и один из его сподвижников, сначала он ее себе забрал, он Кого, так Софию? Хазхарир Хазербоч, и Луа Уан Пальмарик Моткана, işte Lärstella ухо игонел, işte Зудюцига, София. чоко зуи хомбо yok şehtsel, ухо хагейтел el haelin, işte hajan, около Соня Охшор, el şey taraf söyledi. Мария, Мария Яци, София Юе. И штитна. Пармат. И следующий. Ирер припутал тогда. И хум дат, и царь ли не арим, я чтишер ворсо. Аллах ир мухр дыхум. Сложный вопрос, Луды. Хажа, вот этот Аллахир Мухдят, ну, слушал тоже видео, все удивляются этому. Ну, у них такая тема, у них такое есть, у них такой, этот, как его, клубный режим. У них это цель Аллах, голод, а цель понятия, они штука, иштхалад, есть штука. А мы удивляемся, короче, почему так это у них. Ну, у них так, у буддистов всяк. Аллах при чем тут? Ну, как при чем? Ну, семейный разбор шла, при чем? Он активно участвует туда, Джабраил Уайтхат. Он на примере показывает все. Типа на личном примере, как супружеская жизнь и так далее. Кстати говоря, антитела Тесла мечал. Солнце, вообще. Лентяй мало, тяча. Включите его. Чауи? Хагушем. Хаунца шока, шватна, инквизитор. Да его, хавор вацерти. Haveen, hinta uur då am det av dyder. Алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Явилась истина. Тесла? Алхамдулиллах. Вот Тесла. Тесла хола, ходяшо, вообще. Газ мандукань я. Вот, Аллах сайн. Если показ бар, слышит.
Ayet çıgar deyek salam. وعليكم السلام تباركات وبركات والصلاة والصلاة صلاة Оливье, винегрет, Цезарь, Ава мне агиля язык японский. Let's go Давай, Allah, вообще кстати. совершенный саладу. Let's go Allah, да. Расхлябанный дари, но все равно я... Ладно, возьму я. Весьма Оливье. признательный, весьма признательный. Книжка твоих саламов должна расходиться из салама, здесь книжки. Такие книжки, да, ламас амов. Вот и санат. Саламы от этого, от армата. Да, отдельный PDF формата. Выложите мегадуял, я чувствую. Нет, должен быть буклет. Что Джим книжки, бага удини ламас амов, что книжки договор, ты сам нажимаешь, если каждый в кармане будет носить и вытаскивать. Так, собор дела, что я напросто и увечу. Так, полистать, то есть, короче, вот этот к случаю подходит. И насчет оба. Как тебе идея? Тесла прикинул, тиеш бачор космоса машину летать вообще надо. Абсолютно баду. Илон Маск и кабриолет яц хуясунти. Цвета вечерней вишни. Айдел да бокош махлы. Сегодня сон привату шумят, да. Ага, он Falcon Heavy All-Star ракет, который из 3 этих бустеров Falcon 9 состоит, и и запускать решает. Обычно на ракету не ставит груз, потому что и спутника он носит $1 миллион шел и ракет. Испытанный и очень, и эхка, и ту, и само страховать и реакции, там делается риски. Там делается пустой ракет запуститься, и московский номер 1 Тесла кабриолет, когда он компания специально цунинил. Микрофон, дай вистол чуши. Да, цвета это полночная вишня, по-моему, да. Баляц из бубуйсана, короче, балли цвет тут. И из кабриолет отчу ирландцу отцу. И запустить реакцию. Она сейчас где-то между орбитой Марса и Юпитером, короче. Не летает здесь. За рулем можешь, это Миллари, передача, машина шавляется. Стиг глазит, и могу за рулем. Нет, за рулем. Топ-гир, что стиг глазит, и манекен, и за рулем. Сон скафандр, сон, ну что манекен, или сон, хамса, я так подробно не знаю. Arvoši Baldegēļš aizpildoši, izlasīgā, šuķīdu vāšalu. Sāna, jā, sohilocigā, sāņas. Jēmiņie sāna mettik, jā, cigā hilasocigā zudbēštu. Uš vai kuzar prīčokāčir sandakkai hulk, izšokāč zudbēš. Hinca sohilocigā. Kāpēc sen hulhuli? Ha? Банан шаин харджа. ها длинный огурцы шайна баакца. Айшаттана. Хасуна. Машаллах. Из Ты что, татами, что лезу, юпи, лез. Дела и ицаха бадайдич. Ица, смотря как Мауля попросит, наверное. Ауша, езды, вейну, что бакай сиши. Дела, та, суна. Хат Мухаммад, задик айлам так везероин. Ауша, ешуя, глина ёлш, кири, ати ешуя, худад ештуца. Vienkārši, kad ir runa sadīts. Lielākā arī ir. Džafaram, huvard arī Džapar, vajadz ar abu Džapar. Cun huvard arī. Mičuānā vola vēma vajag. جعفر شو هيقعد أشكال Allahu akbar wa ruh brat. Yeshua. هو دين دوش هو Allahu wa ruh. Çünkü sözü موي وقتش يعني خايف Lielā مو tās autogrāfi iezar sunca.
находит масит связи вин мобильный. صعول ناف والله جعفرم ما ادري جعفرم ساعات كتوف دويته ما شو rituali ili rivasige johkaneet on siitä bilden että rivata äitsvyys pystyy luomme. En nohtuuk. En nohtuuk bo arbo jouqatilan ashwal abu ja'par al arbo tsetina ashwal sa. En nohtuuk bo. Alma. Ha. Kimman det huutseenaasta. Della hana sonista gala. Podstrafovat dees. Jamas dea. Дел да. Тесла, але кем? Это ештег. Аз даже вообще делик дирам-то, я просто вилксо. Представь со, я чувствую, ама приход хериория. Вил руксо олесе, приход то, кячалой. Ба, кем те халуоксо, он ба дай дизи. Ишт халвалоксо, ist ja hal kieman de wolsho, dela ma joch prihod herior, kiem чуда ja. Приходча, чавянса цудя. Не то, что за там воюется, قاعدة дует там. Просто еще кеман ты чувствуешь, ич ох, сон цадиеши сон хуеши он дует, ах, сон не со куррек сон нисла. Сон кетарио приходи уже и кварчу лотиас, иш на этой настроении чаколсо с кеман ты. انت كيما شو شغلش ناخد العام ده وين الله شو بعدين на хочу совечно вахуя шу. Вообще друг Салаха, короче, через 300 лет, то Аллаху вина русо. Падающий звезда, то он даст, я яхша. محمد صعب شغله صعب شغله تعمل كيف ويدرا برتني شغلات ستقي ترونا что محمد صعب شبو مش قال مش يا اخي بس ده شوية تحقق Что хуэдера, куда сейчара ахи. Вей, ца проблема чала. Ца шипудулак лурукшун вечно кёрт эрдиат жоуят. Ца шитун сушишани. Хаз дикчу жоуи ел вечно жоуят это рукшу. Вот кёрт. Тумсу. Дерес, Dünya çabuk kabehkan çarах bukşu inşallah. İnşallah. Mahmut koyamaz 808 buri bišķētini armats 89 bišķētini tundios armat ikinu sādu. Dēlāina. Dēlāina tā kabehkan būs buļ. Sololda el çabo yokonda, tā velč hon xirmayuš elda, tas elč tiešmega don. Sociālan это, короче, эра ворса, это дик 5 аш, это скамейки була. Малик да Джибрил, и да ден, цво бог, короче, хаинчо да паямарон даеш борстат, это и да цво короче, ишт уэзион. Уэз баз, там, фридом, нохчуаи, короче, инквизиторы, образованные, Теслы, князи, эксперты, бойзион, бойзбо. Уж дыня трабл, шишто, оболван, короче. Кабак мегадонцан 100% уже Аллаха не усманчак уж полная шел. И я дадал. Кублет калама кубли. Сай дик пятьдаш ашвал. Та вот это тебя балдек. Станица гирис. Сайби вот это тебя. Сайби вот это тебя. Станица гири балдек дич. Ну что свях тешма теш. Аз бабу до теш даришу. Да, отсюда он зачем? Хаймерс, у меня есть доказательства об Унео, Каранте, что упомянуть Тюнусу, так что я уже и так, и с твоей стороны, и с того скрытого пророка. Пешил, да? Уже обещаю, да. Я в суре Марс упомянут 2 раза. Машалла. Субхан. Армат, совар куда?
Сон 89 приездом, сон ошиблись, اشخيل تقريون وبرت مغلير. Все. تأورخ يروح حالات هذا اسمه ها يروح حالات نوصي كان ورخ نعدي وشاعر وهو مش رهيب تسوق بقى شيء بقى تنادي تسوق بمثال تعوي أي ساعة وبوس أنتوا اللي يقولوا شو وري. Armand, ettom šo dādu kancegar tā Pablo Escobar cilvēku, viņš iekšēni dāvi zaļu. Vita, melda avāša, olčā. إيش نقول بوشون بروكش إيسا بايقمار وموسى ور Мяди вается, Даджал. Даджал. То есть еще есть, если антитеррор откажет, то можно к другому пойти, он может там словечко Гамору Гури подарить. Машиах тоже был. نوحي وجملوا إبراهيمي ملو سجاخي لوطي شموطي وكان Адами, весь этот еврейский список можно огласить. Ванца Абу Бакр решен, если что. Не мужчина, то не попробуй. Как не было. Оля, что с мамой, с чином, мы очень пустой, последний. Она эгоистичная, гениальная, и я последний уже на пелдах, сахар, варчина, хотел уже пророквела, что власть узурпировать, и да, очень гениально, достаточно. В его время в Йемене был его так конкурент, тоже Шапех Марубош. Он просто караван не догадался ограбить, поэтому так и канул лету. То есть конкурент у него был при жизни еще. Не, просто это там уже была эта борьба. Иудеи ждали Машиаха, римляне им дали Иешуа, Иисуса, как Машиаха, они его не приняли. Потом эти попытались, сделали попытку еще. Там, о, Мухаммад, вот он ваш Машиах, оказывается. И то же самое, что и с христианством. Там каждые 40-50 лет какой-то чувак-пророк появлялся в этой местности, Ближний Восток. То есть там их было много, просто никто из них не догадался караван ограбить. 124 тысячи пророк. Только один догадался. Представь, не? 124 тысячи, да он. Это... И никто их не видел, да? Кроме евреев. Кроме евреев никто их не видел, да? Да, похоже. Вот досада, а? Ах уж гадина этот наш создатель. Походу он только евреев создал, а нас другой бог, наверное, создал, выходит. Знамение Парма. Аль-Валя Валь-Бараю. Я думаю, это ошибка, просто инструктаж плохой был. Потом баг исправили, и так уже поперло. Эти евреи были последние в очереди. Хаймерс, евреи были последние в очереди. Поэтому уже баг исправить ничего. Ты оценки. No sanaa prošitāt, tad Ļoco Mehdi Orwell. To je Алербандош, 1960 год дармацию Саадамос, как оказалось, Сомша Лыза, Шамехди Уэлнах Яхитина, Каби, Скерта, забаррикадировать один айнес, Ганахла Вестрили, вот вещь. Джуния, теперь полиции, я Вилиза, обратно, Палок. أعوذ بالله. Кефирский спецназ Хаялин, Церца, Дюжени, Иди Шуя.
Кефирский спецназ, хай НЦР, короче, уж замочить пиндадир зонтик. Шмал. Кикерами пользоваться, да, шмадуцады. Муслимы умные, эти, полосов яхподрваться, они пользуются благами хакеров. Но меня это удивляет. И киферские спецназ жижа, что я говорю, то есть они будут гореть в аду. Меня это как-то странно это. Исключение цемекцан. Наверное, за вариант. За вариант, короче, берется Тесла. Формат, حاجة خطر درس حاجة تسويش مصحف خيز ديت بو ما ديت الدريا. Дело, короче, жили-были, ой, то есть, короче, حاجة أوه ну, зучуна حقول цан масабе алаймаз душ, ту ук масабе алаймаз душ дат. А حاجة зут решайга полный мисарок махулицик цабио чучия, чдая, чая, дет ой, шоуши бой, штритиш, котриш, коэзер, диэзер, адмаш уадокш, короче. Так, лаймаз карах и ламадиез, идешь. Так, что надо делать? Надо переходить на мазаб, где лаймаз карар цадоуш зучун те ахпальч. Ищаш кемантиет. Автоматы вахты, не через кеманти, дама кач Саудовский аэропорт, я. Сразу выдать тёцани автоматом, короче. Ментально, духовно, интеллектуально. Масабди, я богуш. Хаймерс. Хаймерс, а как эта процедура? Как джау тухтар или что? Царь, короче, ответ, Дело, хорошо. Тайный, короче, сокровенный знание шибош. Не, это рам коли чакло, что видишь, как там может чувак стоит там, это в полицейской форме саудовской, и молоточком таким тонким, вот ты посвящен или как кадила снова стоишь. Ты теперь в масхабе вирия, шафири, мафири. мафи, масхабе, шафи, мафи. Да, отсюда все, короче. Татиха мира тухи, чтобы дать ему ускорение. Давай следующее, короче. И обратный процесс уже. Можно всех из бранспойта шлангом, если дукка, короче, пробка заходит. Облить всех специальной святой водой из Замзама, заклинаниями, вы теперь шафииты, шафи-мафия, проходите. Амуры крутить сколько хотите, короче, ничего вам не будет за это. Армат, и за ролик яркого чувак, и за это угрюсутой место, это хашту цугило, что лучше да. И це ламаз духите. Ха, цаду. Вне лона, ше укчах дехчан. И сатую милосу, смс-ки, тюрчу. Вот еще. Век смс-ку, ведь? Бегом смс-ку, век милу. Арук суе лечки, Мадук будешь смс штейн дечь. Чаир, дечь. Не обращай внимания. Вообще бас. Да, помело. Такого. Выгладуш, тундер каток, мечай долца, бегом штуки. Баренш. أكثر كروتشي شاتي والعاري شا أدات دي دربوش. Вера, словно так до. А уже замучить Венере, ухаттер сам. Камер, в конце он сказал. И питоголог, и муакты. Вару, вот. Ихин зигуяч, короче, он дамлурирует звание. Как раз вакансии свободные.
Петух Аллах. Дик звоним. И оказывается, петух это благородное животное с точки зрения ислама. Это Совершенно верно. Ажа, молодец. как лев Аллаха. Сандук. Молодец. Ажа, делать. Я хочу, молодец. Как будет петух на этом, на арабском? Делать. Чтобы Асадулlah, лев Аллах. О, и хадис. Петух Аллах. Что да? Может просто петухулlah? И саляф идак договор, да он. Петух Аллах. Поле горело, это Петухулlah. Сендик саляф идем, договор. Тесла. Хуаха айlam сегма винхо парму твой салафу бисм Аллах. Да, я, короче, ляхца, уже бусур бдин, чуть я пошукар, я уже детермина сомневаться. Уже шеконы дали. Да, что уже эволюции, хилцахи лабош, нет, короче, сама вульш, буйсан. Вот, проклинать, шматсо. Ньютон, ничего, ежешь. А? Он даже нет буквы П, значит, Фатихуллах, что ли? Фатихуллах, да, молодец. Фатихуллах, да. Да. Я сейчас гляну, как слово петух. Фетухуллах. Я думаю, ты должен дать его. Да, отцом, я удовлет. Лев абсолютно бесполезный человек. Петух это благородное животное. За свою семью защищает свою. Армат. Первый, да, تعيس. حارس بن زيد واحد زيد بن حارس перепутать بيشادك سو زوديا للي توقيق وري شيك أنطوال طان ليشتين دا حارس زيد بن محمد وشون قال يخطوط يا يتون زود гинчулт я типа в легкой одежде. Цулт я дюясна аят. Ты утаил то, что у тебя в сердце, считаешь, да? Типа хикмат, то есть смысл, мудрость, на бокол кантуат эл. Юбокца, да? Ты что хочешь, очень хочешь. Вайлич, ويقيق يا شين أرسكان طوال شينا. سخينا خلي عاري دواسني عاري تام смысл легкого херерити шельту ман дук первую айду чуэльту то первую шибу тал ладу олельч тенис вельту эфиран цумно инзар оэльна школа нерсо до сих пор метуазу سخينا связь их الخريات Wi-Fi يوش интернет يوش سخينا дать и СМС, хацака, что ты, короче, Метка, я тебе 1000 раз ответил. Если хочешь диспут, заходи в Телеграм. Ссылка в шапке этого профиля. Еще раз напишешь про какой-то диспут, я тебя блокирую. Заходи, если Помоги мне, Ош Хазмаэль, мекш муасфон контел, да, то есть, Голубиный почтала. Ну давай тогда, чак твой, тажимал. Та самый смачный, сочный хадишный сахар. Висмоне лиай дуже. Ан-Насай передал от Анаса. У посланника Аллаха была рабыня, с которой он вступал в законную интимную близость. Но это не понравилось Айше и Хафсе. В результате он сделал ее запретной для себя. Тогда было ниспослано. О пророк, почему ты запрещаешь себе то, что позволил тебе Аллах? И так до конца аята. Сахих Ан-Насаи в Ас-Сунан, а также в Тавсире. Хакима 493. Это я читаю Тавсир к этому аяту. О пророк, почему ты запрещаешь себе? Ибн Джарир передал со слов Зайда ибн Аслама, что посланник Аллаха... давайте я вам тоже. Ну, вы в Телеграме можете и так у себя в телефоне открыть этот материал. Он у меня выставлен на сейчас опубликован, последняя публикация на Телеграм-канале.
Ибн Джарир передал со слов Зайда ибн Аслама, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах, приветствует, спал с матерью Ибрахима, Мария бинт Шамун аль-Кибтия, жена пророка Мухаммеда, которая вместе со своей сестрой была подарена ему в качестве наложницы правителем Египта Мукаукисом в 628 году. Она не упоминается в списках жен у таких биографов пророка Мухаммада, как Ибн Хишам и Ибн Исхак. Многие источники считают, что она была вообще всего лишь наложницей. Мария родила пророку Мухаммада, сына Ибрахима, который умер в младенчестве. Мария умерла спустя 5 лет после смерти пророка Мухаммада. В доме одной из своих жен, которая потом сказала: «О посланник Аллаха, ты был в моем доме и в моей постели?» После чего, чтобы успокоить ее, он сделал ее запретной для себя. Тогда мать Ибрахима, Мария, сказала: «О посланник Аллаха, как же ты запрещаешь себе то, что является разрешенным?» И он поклялся Аллахом, что больше к ней не приблизится. Тогда Аллах не спаслал пророку: «О пророк, почему ты запрещаешь себе то, что позволил тебе Аллах?» То есть, поняли, да, он послушался свою рабыню. Он сначала, когда Хафса в ее день, в ее постели застукала Мухаммеда с рабыней Марьям, Мухаммед поклялся, что она, чтобы успокоить Хафсу, выбрал сторону своей жены и сказал, что эта рабыня Мария для него теперь запретна. И Хафса согласилась, и все у нее закончилось. Потом Мария, эта рабыня, сказала ему слова. То есть аят Корана — это слова рабыни, секс-рабыни Мухаммеда. Вот что Мария тогда сказала Мухаммеду. Тут пишут. В тафсире Ибн Касира он приводит это. К этому аяту 66, первый аят. Сура 66, первый аят. И Мария сказала: «О посланник Аллаха, как же ты запрещаешь себе то, что является разрешенным?» И Мухаммед поклялся Аллахом, что больше к ней не приблизится, но тогда Аллах не спаслал: «О пророк, почему ты запрещаешь себе то, что позволил тебе Аллах?» То есть слова секс-рабыни стали аятами. Опа-на! Не ожидали такой раповод? Вот это раповод, да? Тот же хадис, Сунан ан-Насай 3959. Тот же хадис, Аль-Мустадрак Аль-Хакима 3824. Тот же хадис, Ас-Сунан Аль-Кубра ан-Насай 8857. И 11543. Тот же хадис, Сунан Аль-Байхаки. То есть хадис у посланника Аллаха, секунду, у посланника Аллаха, мир ему, была рабыня, с которой он вступал в половую связь, и Айша, и Хафса, в общем, не соглашались с ним, пока он не запретил ее себе, и Аллах тогда не спаслал пророку: «Почему ты запрещаешь себе то, что разрешил тебе Аллах, стремясь угодить своим женам?» То есть они прикалывались, Хафса и Айша прикалывались над ним, короче. Если ты будешь спать с рабыней, мы не будем с тобой спать, короче. А тот аятами, короче, отстреливался. Аллах заменит вас лучшими. Если вы будете перечить, то есть... Убара. Омари конкуренция, Оля. Милхаки. Ну, Мелери, Мария. Паямари конкурент, хуля, шикуя. Омар. Омари, хуль, Омара мауи паямари конкурент. Хуля хажа хада, субхана малик القدوس. хажа хада الجنب.
Муаджам Табарани, 476 хадис. Сахих душин шадешу. Таши хороший Хасан дар, юктуан. Иждадойло. Саид бин Абдавия ас-Сафар аль-Багдати рассказал нам. Ар-Раби бин Талаб рассказал нам. Фаджар Маджар Яхья от имени Аиши. Аиша сказала: однажды ночью я оставила посланника Аллаха, да восславит его, приветствует, вставать с постели. И сказала: он встал, чтобы пойти к своей служанке Марии. То есть я не застала в постели Мухаммеда, и сразу подумала, что он пошел спать с рабыней вот этой Марией. Он встал, и я пошла и увидела, что он молится, и я его волосы, чтобы посмотреть, сделал ли он омовение или нет. То есть, занимался ли он сексом или нет. И когда он ушел, он сказал: «О, Аиша, если у тебя дьявол?» Он сказал: «Да, и всем детям Адама, у всех детей Адама есть дьяволы». И она спросила: «Есть ли у тебя дьявол?» Он сказал: «Да, но Бог помог мне с ним, и он стал мусульманином». Вот такие вот. Да, он пироги. Простой смертный ахвырол в программе эти. Изам Бог курс барацо. Google бин бари. Сободел. Что интересно, а ты что еще отстаешь? Что холсается? Что доздешь? Это и палхал сихала юж. А я зашел. Так, все дело. Передал от Аиши, которая сказала: однажды ночью я не нашла посланника Аллаха на его постели. И я подумала, он пошел к своей служанке Марии, рабыне Марии. Я встала, чтобы найти его, и увидела, что он стоит на молитве. Я запустила руки свои в его волосы, чтобы посмотреть, умылся он или нет. Когда он закончил, он сказал: твой шайтан тебя увлек, о Аиша. Я сказала: и у меня есть шайтан? Он сказал: да, и у всех детей Адама есть шайтан. Я сказала: и у тебя есть шайтан? Он сказал: да, но Аллах помог мне над ним, и он стал мусульманином. Вот такие вот пирожки, да. Сильно. Сильно, очень сильно. Из Хохена, а что, Адам, да, это будущее на 1000, на 2000, что будущего, что сега уже ханучаго уже масума дойшло, на хиях сабота фантазируешь. Иш жизнь ушла, легко все там создавать, что фантазируешь. Короче, и Аиша Джимбер Мадуй, да хавсо дитан хакон гяе, ништ Мария, тяуал, шваришь я метах, короче, вообще диковати бош, як мадиц элишаны. Так Аиша таши жимай олш, короче, бак Мухаммад вяхеху, что аят выдавать, даш, налево, направо, харам ишияни, юг харам хунди на аи бош, короче, вяхай конкретного положения. И Аиша его поймала над этим. Так что Мария елч ванца ван хостана приход твох. И лох ючил чух тердуй. Да Мухаммад он, короче, его ших ян сигламаз, да вахтан чух терду. Да хаква и, короче, меш
Ах ты гадина, я, короче, вот так, комедиш, моим шгиниршин видео, что телефон халгайли, лаймаз де ашвы зучу, чуйо, телефон хаюечхайна, так ты таслой, от скюгани, телефон дацалуштан. Вот проверки гаяча, он телефон лаймаз де шволчер. Ишт, короче, ца трюкки инчо, терду уко. И вот ахакуа мешт эдия, цхажа, ще после секса из личанца, ягитанца, ягитанхаш. Так, юальчха Мухаммаду ялак, хашейт вадони, короче, он динагия. Вообще, впервые в жизни ца шейт хайза дочь. Шейт хуля. Этят, а вообще до геню, а хор эдами ду шейтан. Шия дар шейтан, шайцанг бусалдин, ти еци дар бош. Представь, ты просто историшь. Ой, юрта, гала, ой, ойла, мяу, дук хайза вайниш, на хайзи, ца палю, шен игинери, شين هرجنيري شين ددو جنجنيري تاتو غيري جن ويو خاشت بور بس تا ايش تعطيل نشيش ليال ساقا باي مورين عشتو كوي ما خصدو ايش هادا قدوي شيت قاردن ايبالو بوخم تقر حدالم داستي Вот ишт комедия, ёпес, мабохы. Ишт воючело, шейт кардини бош, ты наш дуй. Ишт ты дух обычный, да шейт астон, ислам дин, ты езив. Ты ходи белиз прилез, а ты отцел аудал моверу. Да шейт астон, бусал дин, ты езив, тан Аллах, один естон. Закрой ее солнце засун, лай сом шейт кардин, эйбалу лай. Дело, нормально, дело. Нормально. Так, дальше. Уже подходим к концу. Так, итак, переходим параграф. Уже секс-наложница Мухаммеда по имени София, иудейка, которая тоже одна рабыня Мария стала матерью правоверных, Мехкинан, Бусалпшнех, то есть Лейши. Покоренный Бог, и мусульманин, сдавшийся. Теперь вот эта иудейка стала матерью всех верующих. Сахих Бухари 22-28 сообщается, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: среди пленных была София, и она досталась Дахи аль-Кальби. Затем она досталась пророку. 42:00. Сообщается, что Анас сказал: пророк совершил с нами утреннюю молитву в предрассветном сумраке, недалеко от Хайбара. После чего сказал: Аллах велик, Хайбар разрушен. Поистине, когда мы появляемся у селений, плохим становится утро для тех, кого предупреждали. Сура Ас-Сафат. Аят 177. Люди стали выходить в спешке на улицу, пророк убил их воинов, а женщин и детей взял в плен, среди которых была София, которая досталась Дихье аль-Кельби. Затем пророк взял ее себе и женился на ней, а ее махрамом сделал ее освобождение. То есть это ситуация в Хайбаре. Да я микрофон, милую микрофон. То есть это было в Хайбаре. Хайбар — это деревня недалеко от Медины. Там жили иудеи. Мухаммад их всех там уничтожил, изгнал. И там он взял эту Софию в наложнице секс. Сначала она досталась кому-то другому. Дальше будет сейчас подробно, как она Мухаммеду потом досталась. 42:11. Сахих Бухари, душунар, пока. От Анаса: мы прибыли в Хайбар, и когда Аллах открыл для пророка крепость, ему упомянули о красоте Софии бинт Хуей ибн Ахтар, жених которой был убит, когда она была невестой. И пророк выбрал ее для себя и отправился с ней в путь. Когда же мы достигли сад Ас-Сахба, у нее закончилась менструация, месячные, и он совершил с ней, и он занялся с ней, в общем, совокуплением.
Затем он приготовил хайс на небольшой кожаной подстилке. Затем посланник Аллаха сказал мне: сообщи тем, кто возле тебя. Таким был свадебный пир посланника Аллаха Софией. Затем мы отправились в Медину, и я видел, как пророк прикрывает ее покрывалом, в то время как она была позади него. Затем он садился рядом со своим верблюдом, ставя свое колено так, чтобы София ставила свою ногу ему на колено, чтобы подняться. Маша Аллах, иудейку хорошо парень опекал. 42.13 следующий. Сообщается от Анаса, что пророк сказал. Пророк остановился между Хайбаром и Мединой на 3 дня. То есть это недалеко от Медины деревня, там час езды, наверное, на осле. Но он на 3 дня остановился. Тут пишут, чтобы жениться на Софии. Нет, он остановился на 3 дня, в общем, спал с ней и потом только решил жениться на нее. Чтобы жениться на Софии, и я приглашал мусульман на его свадебное торжество, во время которого не было подано ни хлеба, ни мяса. Хайбар хаяхкан, огромный, богатый метик хаяхкан, хабош был, сейчас зудиалин, сакчуве чалга джиш кумацай, тонахо садак да бекку суаки налгы коясан. Няхчи коясан. Инзари баяхан бяхкан хавошу. Идухахон зудиалер. София, она ни хрена ела цела. Типа, освободить ее, а что он делал, созудил. Хазут хельчи, освободить мою, освободи. Беза мою царашон. Что индяхли? Но некот велел Белялю расстелить кожи подстилки, на которые положили финики, сухой творог и масло. А мусульмане спрашивали друг друга: станет ли она одной из матерей правоверных, или останется его секс-рабыней? И они говорили: если он велит ей носить покрывало, значит она станет одной из матерей правоверных, то есть его женой. А если нет, то останется невольницей, секс-рабыней. А перед тем, как двинуться в путь, пророк приготовил для нее место позади себя и закрыл ее. То есть она, иудейка София, стала матерью правоверных. 29.94. Сунан Абу Дауд передает от Айши, что София была избранным трофеем посланника Аллаха. Да. Иудейский трофей. 29.97. От Анаса, что по разделу, когда разделяли трофеи, то есть баб, женщин, наложниц, извиняюсь за баб, во время по разделу Дихье досталась красивая девушка. И посланник Аллаха отдал ему взамен нее 7 других пленников. А потом передал ее Сулейм, чтобы она украсила ее и приготовила. Хамад сказал, и по-моему он сказал, что она, София бинт Хуей, дожидалась очищения от очередных месячных в ее доме. И как она ему досталась, как это было? Следующий, 29.98. Передается от Анаса, когда собирали пленных Хайбара, пришел Дихья и сказал: «О посланник Аллаха, подари мне секс-рабыню из числа пленных». Посланник Аллаха сказал: «Иди и бери любую». И он взял Софию бинт Хуей. После чего к пророку подошел один человек, который сказал: «О пророк Аллаха, ты подарил Дихье Софию бинт Хуей, которая была госпожой племен Курайза и Ан-Надир, и подходит только для тебя». Услышав это, он велел: «Позовите его вместе с нею». И Дихья привел Софию, а когда пророк взглянул на нее, он сказал Дихье: «Возьми себе любую невольницу из пленных, кроме нее». А потом пророк освободил ее и женился на ней. Вот такая вот вам
Арабская ночь. На-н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 а. Секс-наложница Мухаммеда Джуэйри. Фарма таумхатита дицдали. И мать правоверных мичердельду вообще. И сялхан и джамбула Сулеймана вор Айша Туайнан Бош. Камел дяшу. Сулеймана Винан Хари, короче. Сананиати точно. Свободен. Твоючел Айша тяц. И мою teipan börsnach šajol čā bijis jachtbič. Juhcēt un čā bijis jachtškā chačiču iš basluš. Uran šai hum jutšbol. Šar Aishat koča jūt ja hond vasila chačiču. Hon ditšu jums. Hon huginir hon bol. Škættars dēš. Liel zud sanēn juki. Да, соборnie, ja pombyla, bo Heimers jumšam. Mičadīš čādui. Milčadīš čādu? И цахал. Я хочу вас слушать шафу. Давай, он там, бля. Салай, точно, гелел, можно киткалай. Арма, вила служу, плола, инди ахли. Ага. Ах, он бил. Сега, сакале, гука сегой там. Хотя так бил мою худацом. Ай, кое. Кино шунду кажу. Tamam öyle değil. Muhammed Kutu izdivata dešava. Uslovna. Только Tesla, свободен, секунда. И раскрема туннел хачичу ялар оцена хуола, да? Полюция. Полюция, да? Нет. У меня L или с одним, я не знаю. По-моему, с одним L. Двумя L. Летишь, да, замечаться дальше. Так. Хотя это раз, да, и чек, хоть ли ложно, газ. Сахих Муслим, 288. Сообщает, Ракама и Асвад рассказали о том, что однажды некий человек остановился у Айши на ночлег, а потом утром стал стирать свою одежду. Увидев это, Айша сказала: «Тебе было бы достаточно отстирать только то место, где ты увидел следы спермы. А если ее пятна не видно, то побрызгай водой вокруг предполагаемого места. Что же касается меня, мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха, после чего он совершал в ней молитву». Ну. Штация, это аноним какой-то. Да, ко-уиш, что это? Ко-уиш. Да. При свидетелях Хилдука, да. Дуцун рабыня юцан хадися, рабыня гина исак уйран хачт адайн и ючвалш. Так, еддеван цу Айшатик, да яла Айшат яйен. Аху гини ерхон. Ахом гина ари хачичу васлур вариобу. Вообще мял цадек аз хадис тухайони. Уко бо ишчен бюсан гушде гинир. Цундет адин ерша берштаган гуштек. Ахайн берштаган гуштек гич, она его переспрашивает. А если бы ты увидел то, что видит мужчина во сне, ты бы гонядинок бош? Стирал бы ее бош? Там что чую. Изудри мот цитер бош стала. А ты задыковать модаль. И худо тешь, и каждый. Арма. Такой.
Любой он передать Мадина цар, арахсан, вычен асым, салам дерлери, эхерлери, любой личный ведь Айша. Хотим чуаезинду, хомичуа вес, худа диес, му тихац, тихец, ес. А что дин чуадуй, что дало, что я этнит, я моц, а не ес, алцаума. Да, это ошибка, либо он глей, достоверно, да? İşaret olur volgayt ne Muhammed vahsit Ayşe çoğu varlık ne? Gitti da. Arma, on mitt on dit näil kojan saalaitsen şakal maatos ajatella Ka uishtig ахыр, тайпан, тани те юшини. Har некий человек, вор. Трильез. Бусунда nicht трильез, ожол деш, да? Да, yes, хаз. Ши бусал бешен, ши. Jālaiž mūsu māmu šo izdevās dēšanā būs un, jā, ar šo nēnišanu būs, ja, cīm savu kuplēts, dēš kārdēšana sāņa. Sunt ol ökstå protos, ja, själv. ايش تبي يا مخردات؟ ها و خد دون حاجة صحيح مسلم 290 два хадиса ниже. Хузадон я соскальбливала сперму с Мухаммеда Бож, целый глава. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 хадисов. 90 дон, 290. Сообщается, что Абдуллах ибн Шихаб аль-Хауляни сказал: однажды, когда я остановился у Айши, у меня случилась полюция, то есть семяизвержение. И я опустил обе свои одежды в воду. Меня увидела рабыня Айша и рассказала ей об этом. А Айша послала за мной и спросила: что побудило тебя сделать это с твоими одеждами? Стирать свою одежду? Я ответил: я увидел то, что иногда видит во сне спящий мужчина. Она спросила: ты увидел что-то на этих одеждах? Я ответил: нет. Тогда она сказала: а если бы ты увидел что-то, то стал бы стирать одежду? Что же касается меня, то мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха. Айда дают рук, и рук даху дат Бог, Ну, балбу, он ты чё, он ты чать, какое дело? Ну и воендин адозит деш ist Allahu яхцахиеч, хаз имялдал хум дейти топцак специально дин дозит тия ему. Вообще, наверное, когда я на Бог лез говорят, может быть. Счетчик дух хаузин Бог. Эва. По-моему, два. Рюкклак. Хазмеяхсан рюкклак. Худе хайспен мааршицан даяхт аспаймори сперма даяхт карон цут яцуите югилаема задуарон. Хекли хилмавис тяничу, а полностью айхумш сойл ча бюса я. Стерна можно из моего шалардозваться. Юхкеслу шикпекя эсенсаж. Масана савечлуш, ахуда дистайон. Маса эдон бош, тот. Маса бал бош. Шеберел мои. Юдер. Хадис кой, короче, поем мерзги Айша ты чуй, штетлет махалице. Вообще, зудриш, я вообще был зудрить санчуен чуа, ты чуа мерзг долж, ты чуй бёрш на байлуш. Короче, так, als dat meest al lichtbos, так, ентихло дюч, ist поеморво, короче, 25, ай присагвайца, бадря винвол, и хатварин, ist кашчук квасан.
Ой, загрязненный, уяц колодец, бьё. Цучукасан. Це дек ешт игуатан це камял дяш вор из. Так ешт омару хон ихеш мавац. Хоцан хеш мавац, хон диш ду це камял элч. Клянусь Аллахом, хон чуло дик хеш мавус оцан. Ларцо бош, камял дяш долш, юкья хачо айша то махту юрбо. Меж джахош, камял дяш бош. Нет, он так не говорил, он имел в виду, что они теперь, короче, хинс бакхилашон яша обещательно. Bog darcani. Представь, один формат, вообще давлетно, серьезно, то, да, дело, амердешко, шарю, писто, что. Мояшко, чару, испанский, стыд, испытывать, арму конкретно, заливать, пить мою, тарет, бош. И мозг напрягать, Да, Нагак, мяш чавош, кварт бац, представить, да, я, и вообще тянучу информацию, вообще, кому она к черту сдалась. Мяш чур кварт айша ты, чур я блакар, цоса кварт бюлер. Мяш чавош, шакун, дя мяш чаду, хаво кварт айша ты, комнат чубак, цоса кварт биттерцен месячный должайна. Типа из-за мекшту бошишь, разъяснять, я шадега. Hadwash وين إسلام دين الله إشت hadwash تيش تبوين يحصل تيش وين بيدان شادق وين خايت يا موت أنا يزا وين خايت دوقم دول تيتكن خاشا كروتشي تيتكن خاشا وقدش إلا تقدير زي أرباش أقبصدنا تغينا خلبولي إثناء خاتش أدمان شيت يا أنا تخا قجا أروا تخا أكازوي أدمان شيء обезьян, sen mogu što... Mežde korjala parikmajas, laile neil bu kvörtiäs pyrs, ajalsada. Armati kuat muluk bu. Kuat dia box beg muluk bu yazın duytut ya. Tavalat ya değil. Ahsa guduysa do. Обезьян, да, лучше быть, но такие охотники. Секс-наложница Мухаммеда Джуэйрия. Параграф. Сахих Бухари 25:41 передают со слов Абдулла бин Умара, да вы довольны обоими Аллах, что пророк напал на людей из племени Бану Аль-Мусталик, когда они этого не ожидали, а их скот находился на водопое. Перебил их бойцов и захватил в плен их детей и женщин. И в тот день пророку досталась Жуэйрия, да будет доволен ею Аллах. Сахих Муслим 17:30 и 17:30а. Тот же самый хадис. Тот же самый хадис Сунан Абу Дауд. Сунан Ат-Тирмизи 15:57. Передал нам Кутейба, передал нам от вольноотпущенника Валима Абу Аль-Лахма, Мауля Абу Аль-Лахма, который сказал: «Я был свидетелем битвы при Хайбаре вместе со своими хозяинами. Они заговорили обо мне перед посланником Аллаха и сказали ему, что я раб. Он приказал принести мне меч, и я его взял. Затем он приказал мне что-то из военного снаряжения. Я показал ему амулет, которым я лечил. Я показал ему рукью, заклинание. Я показал ему рукью, которым я лечил сумасшедших, больных. И он велел мне оставить часть заклинания, а часть выбросить». В этой главе также рассказывается от Ибн Аббаса. Этот хадис является достоверным и хорошим, и некоторые ученые действуют в соответствии с ним. Рабу не полагается доля, но ему дают что-то. Это мнение Ас-Саури, Аш-Шафии, Ахмада и Исхака. То есть подарок.
То есть Rabban Rupeja Busal oказывается, доля, уняю. Vai Шаринс, да. Один дешонел. Rupeja прямо в сутяне кел. Тихо. Муатта Малика. 120 хадис. Я передал мне от Малика, от Нафи, что служанка Абдуллаха ибн Умара, служанки, рабыни. Абдуллах ибн Умар это сын Умара ибн Аль-Хаттаба. Мыли ему ноги и приносили коврик из пальмовых листьев, пока у них шла менструация, месячные. Когда у них были месячные. Малика спросили, может ли мужчина, у которого есть женщины и рабыни, иметь с ними половые отношения, прежде чем сделать полное омовение? Гусуль. Он ответил, нет ничего плохого в том, чтобы мужчине иметь половые отношения с двумя своими рабынями до того, как он сделает полное омовение. Гусуль. Однако это не одобряется. Если он пойдет к свободной женщине в день другой. Нет ничего плохого в день другой. Нет ничего плохого в том, чтобы сначала заняться любовью с одной рабыней, а потом с другой, когда он находится в состоянии полового осквернения, джунуб. Малика спросили о мужчине, который находится в состоянии полового осквернения, и для него приготовили воду для полного омовения, гусуль. Но он забыл и потрогал воду пальцем, чтобы узнать, горячая она или холодная. Малик сказал, если его пальцы не загрязнены нечистотами, я не считаю, что это делает воду нечистой. Муатта Малика 1288. Я передал от Малика, что Абдулла ибн Динар сказал, к Абдулла ибн Умару пришел человек, когда я был с ним на месте, где выносились решения, и спросил его о кормлении грудью взрослого человека. Абдулла ибн Умар ответил, к Умару ибн Аль-Хаттабу пришел человек и сказал, у меня есть рабыня, и я вступал с ней в половую связь. Моя жена пошла к ней и кормила ее грудью. Когда я пошел к девушке, моя жена сказала мне остерегаться, потому что она ее кормила грудью. Умар сказал ему избить свою жену и пойти к рабыне своей, потому что родство по грудному вскармливанию существует только при кормлении младенца. То есть Умар бин Хаттабик, он тронт и аш волшиш, sind уявен хахтан, дох адам дакдара аляц. Абдулла бин ибн Умар жваб дела, шеда Умар бин Хаттабан, тица сагвенер, цуэлар ше рабыня ю, ша из цунцани вуж. Ша цунцужар, ше зучо яга и якина, ше рабынь. Ша йолчи вен жвует шайна, ше зучо элар ше, глорлу шхилла ша якина оня. Omar Watson жваб делар, хай зучу ньятта ятти, хай лейн йолчи вамегар дон, потому что вахваруа родство, гергарала вахваруа, молочное родство, жимолшхайна вакичбем хульшиация. Маша Аллах, алдизе куза, хуй алдизе куза. Выходная ситуация, хобиш хлая. Ой, стивак, поехтиш моя терцига. Объяснить, это Что قحانيسة ترى مش مكسلة طالع توي شيء ليه شيء чому Умар, или подъешка Primary 1924 se изучен Warta Warchut Erdolchka Diezeronel, dus er is echt из-за Primary Юлши Вахин. За коррупционные схемы полагается наказание.
يحتى تحكي عن أمادات يحتى تو من كدات Да, дягал дега сахих дубахцар, хара сахих дубахцар, иши и паймарс эл дубахцар, и противоречи и ацбахцар. Курт эл бахцар, ислам дир. Смиритесь, дайтесь, покоритесь. Так, можно и халга, эчим. Ламс диветна ворштет кюбшпич. Ламс дух сагулта. Ага, оказывается. غيق دوش ناخدوش وغيق دوش تقيتشو Это другое. Вот на Хаймарс и 25 рекули хамилу переводчишь согласно с хадиши половые отношения богш и опять же слаш подобрать товарищ били товарищ и كان حنيا شتي половые отношения сделать и 25 كما دينا на арабском языке 20 хадис сука чисто просто совокупление двух цигах и умада цигах. Да, половые отношения, да, гражданский брак, бог сам шумиш. Да, на карту. Валейкум ассалам ва рахматулланский. صديق نوع نقطة يعيش خير дуаль, да? Это буквально один вопрос к антитеррору. Антитеррору. Охадин мой брат. О, мощный вопрос. Я уже годарсан, умный, хата, да, само целушка, короче. Это мощный хата, да, это ты бож само. Сахих Бухари, 2160. Варианты отсюда. Варианты особо. Нейронный связь, развитие. Эволюция, если тебя обошла стороной, если эволюция обошла стороной, то тут ничего не поможет, к сожалению. Сахих Бухари 2160. Сообщается от Абу Хурейры, что посланник Аллаха сказал: пусть человек не перебивает торговлю своему брату в исламе и не поднимает цену на товар, который вы не хотите покупать. И пусть оседлый житель не продает за бедуина. 2161, следующий Сахих Бухари, от Анаса, который сказал: нам было запрещено, чтобы оседлый житель продавался за бедуина. Сунан Абу Дауд, Амр 2160. Амар ибн Шуайб передает от своего отца рассказ его деда о том, что пророк сказал: если кто-то из вас женится или приобретет рабыню, пусть скажет: о Аллах, я прошу у тебя блага ее и благо, которое ты вложил в нее, и попрошу у тебя защиты от зла ее и от зла, которое ты вложил в нее. Аллахумма инни асалюка аль-хейраха ва хейра ма джабальтаха алейхи ва аузу бика мин шарриха ва шарри ма джабальтаха алейхи. И если он купит верблюда, пусть возьмет за верхушку горба и скажет нечто подобное. Что наподобие пал и альчаны. Абу Саид добавил: а потом пусть возьмется за чуб и пусть просит благодати, когда речь идет о женщине или о рабе, о рабыне. 33:58. Передается от Джабира, что пророк однажды купил одного раба за двух. Тот же хадис Муснад имама Ахмада 15001. Тот же хадис Мишкат Масабих 42:38. Сахих аль-Бухари 50:67, 50:68, 50:69. Сообщается, что Ата рассказывал: мы присутствовали вместе с Ибн Аббасом на похоронах Маймуны, вместе под названием Сариф. Ибн Аббас сказал: это жена пророка. Когда вы поднимаете ее носилки, то не трясите и не качайте их, однако проявите мягкость. Ведь у пророка было 9 жен.
С 8 из них он делил ночь, а с одной нет. Короче, все в селе знали, с кем он делит ночь, как он делит ночь, короче. Полный трэш. Сообщается со слов Катады, что пророк обходил своих жен за одну ночь, а в то время их у него было 9 жен. Сообщается, что Саид ибн Джубейр сказал: однажды Ибн Аббас спросил меня: ты женился? На что я ответил: нет. Тогда он сказал: женись! Воистину лучшие в этой общине те, кто имеет большее число женщин. Пушечное мясо. Вот он, человек, легенда. Человек в полном смысле этого слова. Авраам Линкольн, дядюшка Эйб, 12 февраля родился, 1809 года. 15 апреля умер, царство ему небесное, земля ему пухом, в 1865 году. Американский государственный и политический деятель, 16-й президент США. Президентом был с 1861 до 1865 года. И первый от республиканской партии национальный герой американского народа. Человек, который ценой собственной жизни остановил распространение рабства, в то время как лучший из людей, по мнению мусульман, сделал рабов разменной монетой, где освобождение рабов сделалось искуплением грехов мусульман. И то это освобождение лишь частично. А про отмену рабства ни единого слова во всем исламе, даже ни намека. Объясняется это тем, что вы только вдумайтесь. Люди, арабы, не приняли бы ислам, если бы Мухаммед запретил бы рабство. Также объясняется и предположительная история запрета алкоголя в Коране. Также заповедь Мухаммеда казнить вероотступников. Вот он. Человек, который имел тонны мужества, духа, чистоты, справедливости, чем у Мухаммеда и Аллаха. В миллион раз больше мужества, духа. Вот он. Хармат. Реальный сын человечества. Ebu Hureyre vaktin drugi maksumeta uçol. Çok interesant runājot, hadīs skaistšķēnā. Da man un drugu da do tā šāds pūzu namjoki nav un ar viešu ašuldiešu drugu uldiešu to līdz zadēlu rēstīšu. Да, нормально, что этого. Хай, короче, либо сату. Dela, vada, diavale, tavale, isto dotta خلت لاريون, dela. Dela, Представляем, что так дуор дала, даря, хай доtta, что. Что веш ашвол. Егресия, карайо, что доtta, вот. Центиван, а что задели второе яйцер, что он зина да целый арсон бош, юю, а намек шит, что ай в конце хайла, ай шит даха ди, мух это дала, dela. Şimdi tāds halāni, tu ieleram tāda šeit ejoši, šeit tā mādoši, augšu, tagad attiec košek kāds ētīli netos un tībjā, attiec košek vien nesotudā, jo potom mājot un jau šitā lielošā loktoja, tāda bidalā glāstās, lahos cilvēks, drug ēģītā, Anaan hala yuqwaqta yaxiicho drugwaqta bashkuetan la daawocho. Isan lielošā loktoja tiqotsuš. O titki daun bo. Важно компера та простая колору хочу петит корнишо волили что док сен. Харсанаш веш мабасан. Басты. Дела ройлах что-то. Дела сунам. Ой, миллиард наложный отход. Са наложный сделmek штата, да, азмал чёрт побордониш. Да, амал, да, это.
Елче обычно цо хайвакка ша еллум хайвакка цо елче. Hoinsa hon hade nog. Да, ла. زود حصور دكتور دارون. لا لا. أحوال وزود حينا واستندل مكشتا. زود يو حيا ألا دو أزول. وش بيرو جديد عبيسة شو يقن عزايا. شو كويات ده. Lista de bägge som heter Bella Spacha Gorish Korebo Slash Mamenta. En Hagoru Gorish Bo Mamenta. Så som jag har Короче, Юга Палхала саватан документан Тесла. Исправить не наканчится класса. Ничего, Тесла. Хузвига. Ай, Тесла. Вот что. Вот. Короче, Юга Палхала саватан. Яшан велласа уэлам. Как раз исправить им предаться лучше. Настроить видео. Фудзияма. А микрофон лет тунца волдец, а халаты чувствуешь? السلام عليكم. وعليكم السلام أيها الحضور الرائعون. منو ماذا؟ То же самое. Хамдат. Цифундова. Солна беш, да беш, вистер върваш. Солна беш, куча бацам, бля. Не, да, Isto mnogo i ja sam isto. Vara twister vърваш по дерса. Да, ди kaj jörsa da, ladu švolutaj, YouTube čuada on dersa, rolimšta, ona. تا دوني داتنا ده absolut agresija još da ta agresija što devin što on int a masu awa balış bol buxay a düç dol humana musu humana xil duq bol yok çübüç de ona xir din ço xuş ve buzur din dövüş be elim tekeliyle yok ço olmuş ve vist olmuş de on halde masu ma guştu sonuçta hüş aşulsa da hüt musu awa de ona aslan wa ya lo int ço İslam öyle çudun zabit diyor ona sonra Müslümanı diye şey ve her madde ona yoksun bu asno olsun iza bağlar öyle aha hay no hay haber ya ona aslında перевод yok aslında мекшту хорошо согласитесь но хинт в данный момент ona bu bağlar свет мичумана коргсон основ езон бух безон Düç ve diğer eholiyeşo proçesiyor değil bu bol şey основано da kirmi женщин eder valen etoldu ona nahdon kirmi женщин böyle rah adam galdı ol şumduk rah görten tek galı ol kirmi женщин teqid ol ve bu subhanallah ketiyor mu bu da kış mu da hüt miçuma da ta buh asnova qawshtu ona michuma daade ona ahsona asnova yalosh et asnova dalen yine dalen son jwab da son asnova buh buy mit korgen qirmi jensh etan wali sho bu qoje don abisneni yider yani nasıl diyor chuma nasıl da ya akhi mش diye awwal wal zuli qiyat ودي هو اصلا يا صحيح يا هنا женщу бобва. Цашин минуты, он صحيح يا حودك Свободница фузея. Ислам дина хон цан за 5 минут хон дек ислам дин ам дойл холу швала. За конкретный умел деза, конкретно интересующий тебя
Household chewing, so guess bell bomb, Michasho, Hudiasho, Hachaho, Hulilo, so old chewing, Huguma Bosch, household chewing. Hudashwin, Eldishu, конкретно. سو چوينا ابي سو اسرازو دحر تدعولوش كما دعولوش سو سلام دله سلام دل سو دنيا واتون سو دودا عشوا وين واتون Иди чувак, цавек, дойнш ди чувак, хахолчи, солчи, векна, хайдек конкретно, хаал барас. انت احدوتهم ذات دون هر داي اشتا بيغمر صلى الله عليه وسلم دير صلى كان لير تان شتو الي ليني تا تي كوتش ليني بوش تا علي لوش دون ذات تقول در احدوتهم هو كتو دون ذات تا بوخ بولش دقه مالدو تغيير سو ديش دون تا مش عيازين دون قران تيازين دو رينج تيازين دو اديو دون Именно милвак дивица, старика, с духом модивица, с инзари лекции шмоюса. Ша мелдол, с дивичде, Коран тиери. Ха, изамал, с ялдол, умна уе, шо хайн тимали ца, хуе кума мана. То дага хум теталотон, идотон диккайон ведон. Ha, bu olsun da, ifiri ameldīcan doluma, šosou hannu, stan metjanis, ta pitchbitan ja nah iruš, ta dots hadis ja ayet dīcan, ja nidastavene hadis dīcan, ta met kageita kanāls udalit jošun boš, sa reputācija ilš, do sih pор japšbitan oč, šie buht ir šādik dīč hauoša musa. Buht ir oš bāk, aboja, šie buht boš dīč tu bāk. Да, дудер. Мекш дун, диги дун. Harla. Şun hint interesting de kudu ayon. Hint way peygamber waat tahar peygamber wi sallallahu aleyhi ve sellem deli selam maşallah. Ha peygamber wi te. Sa peygamber wi sonas. Sa peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. What إذا جنا ووتش وين تعني أدمن يعدو على جنا ووتش تاق اتسو تشودون إفيزاويش تعني أدمن تون واحد جنا ووتش والو تون دو أقصد عالو دولش دون دو بريمير نخ بصر نابوق وين ذات صحيح كوال غير تخيون تاق حين إتسون بوخ بال ببوق بوخ بولش كمال دو بو تاق Он Ленин أقصد عالو دولش مالدوق ناخل خيون вообще. И логин, конечно, политики, что вот, вождь двуй, тот же самый, политики, тот же самый Мухаммед вождь двуй, тот же самый Ленин вождь двуй, тот же самый Сталин вождь тыла, тот же самый Гитлер вождь тыла, он от нея от центриариттан мял миллионами нашей, сину остатила ха-ха вообще, история, ама и не. Амина такинс адицнак полностью воздух дон. Воздух был куду. И иш центриариттан нахбар ялла. Центриариттан нахбар я центриариттан цахул хайкалан яшан был на ца ой орвали ца садалу дари ялла сагбак кул швац. Я дик кул швац. Дукка хайрбой на бухин за дунечу, к сожалению. Вот, حيقمر حيخبر حيقمر أحدنا دينشو نخ أرا دقن بريمة حين تحويش دينشو نخ أرا بوش حيقمر حيخبر يقعدي أنت حيدات عليه لا تصيدون حيقمر دق حيخبر دق دون دينشو نخ أرا بيش دون تعبل دينشو أرا بلو نخ بوش دون تون دل دون دينشو أرا بول أنا بريمة شغيل إيمان دولش كلبير إيمان شو دو بوق دارتون نو تعملوا دل مولا إن شاء الله в любом случае она так бошон это не так фунт ахуттур болду бу сүрүттөк шабу бош болду она из-за тем более Sunt ja milvult. Jumma kört dik wota wata jumma do. Han istaka toosha. Så tani halva luet Watson za ja wort. Hatta do negada. Sunt ja tata watan. Sunt ja galsa. Haydin handon. Az dinsha moder da ditche buchnastani. Heqaldol nah boy. ihum baqdek شين حاجة شات سارة ihum addut. شين بيخ وش دع باليو.
صوت يا وش بات شيء نوتشلون ديو تا دينجر اربوش بو شي خبر انا لو قاعدين بو خطر الموتور خاطر خطر دورين ودينجر اربوش خطر ده ترى ما عنده دي تاع ديوت هم دست ويلنا دي موف يخطر الموتور كده صبد نو حوت مو تومان تاع دينج داندات حوت ميت تومان تاع واش لوبو همان تاع دينج بو قصدهم بوزر دينج حوت لا حوت قيسو شويك كل ده اغريسي شويك كل ده تاع اغريسي توما لوبو دين عن خالص بو صبد داش ايوق يطلعش مو قوسيو تاني دين هيداهر يعني ستاليستو قادلن دين على هم يشن توج سون دين دغا هوسيس مو دين قوسو سين تو على سين تو على سين هو تو ديشز لو حوت هينزا اسبوع كودو هينز حقا حوتا اول شندوق وحنو رتل تبعنا اصحاب دين جواتا دين مخويرا اسبوع كودو هون اتريش حوتا واحد عورت بون تا امنيش ديش سنتا دات تاليس بلوك ديش شيليس بلوك ديش ديش دوليس بلوك هون انتريس ليشات نو حوت اس مو انتريس ليشات هم صلاة سيوتاني point مثلا سيوتاني ما يبغى يتغير شوق ما يبغى خطة بعدها راجين هالزي زون سيوتاني هوني ما يبغى هو لا ترى توم بريميان إيموش كده هوني هو ترى توم بريميان لكن هو هذا هاي دوش دوتشن ما عليك أجا يخايب ما يبغى سيوتاني يت ما يبغى خطة بجين مغني هالزي وجا خايب ما يبغى خايب يتقول لا وضعدي شوك خيش وقت خاطر تخل شو خيش هون هون حسيت وشي ما يبغى يتغير شغلجا سكرت على شغل مثلا هون ما يبغى خطيا بتسجينها ليزي لكن سكرت على بوقتها هم بشي خيش وقت تو خيش وصل لدوش ما وصل حسيت دين دي تلاقوا صبر ده شو قيت سقيستو شديلاش دي صبر شو قالوا ديك اشيدك تعال حسيت دين دي تغير شو بو دين هون دوش دات عدشان دات ها عندين دوش دات السون دوش تدوش حبال باس سون با مو باس حسيت دي تغير شو هم هون دوش تدوش خمسة ديسون أحين ماكش دو أحسن دين تدوش بو أسين تو الدين دوزبو أبو سوق تعلي سوق دشة وطلعت أنا دوت أخون دين تدوز سامر كلاستو هم الثانية ها دين تدوز أخون ميجر أبو سين ها ديك دو أسين خاي قويتون سوناخ صديق شخا ويست كل تقولش صديق شخا سون سون كيرا دولار مثلا هنج بامر واشت بامر زدت عايشت Что баки башна шайл чу бисяк бо иш хочу чу иш бях дадуш хли хаун за хочу бадато бух буя буде бало бух буя хочу бях хочу чу прямо сон чу миш бусор сон гягер боч бер берло бо хочу дон бер бо сого башна бо сого баки سون بالو بوخ بويا بوق بوده سون بالو بوخ بويا بوده بياخلو شخلة ألدانا تاعون يا بيتس كذاني يقولوا بودوش يقولوا وانجي تعينا هو بشي راديزك خشوا وياك هون خاي هم إسلام دينيا دودات هون دويس تدويس هو شوسا إسلام دين أتي بقدر بوق تاك هون إسلام دين سون ده تدويس سون تاك ديكدوم سون تدويس بوا ديكدوم ينسوق على يوتا شيء Разреши по бух балвинцем. Сон бух бало еще я, сон бух без сон. Та проблема его ищу, особо не ищу, духуак, ищу, особо не духуак, все мало, эй, танк всего, бух бочу, сам садик стелос. Миллер, кому я, а свой гали из бух боч, сам садик. Сун номер езон, номер я. Проблема, брат мой, проблема. Ишь номер ешь, гуар борш. Номер то, то интерес, я сам ладу. Все, проблема, все. Ладу интерес, я. Секунда, что твой ища, ти? Ла, та секунда. Allah reis elom, bro. O yüzden olur. Aga
بعدين جواله روم مباراة Robardinho انت taču satuvā lielātu to. ها شوية اقرا انت ها شوية قول شوية اقرا صحيح مسلم дона 288 hadis дон. Книга 2, очищение. Глава 32. Микрофон дай ладуганец бу хабаби برس. الله الذي فك صورين Да ага, микрофон, докладок, проверки идет. Сообщается, что Аль-Ама и Аль-Асвад рассказывали о том, что однажды некий человек остановился у Аиши на ночлег, а утром стал стирать свою одежду. Увидев это, Аиша сказала: «Тебе было бы достаточно отстирать только то место, где ты увидел следы спермы. А если ее пятна не видно, то побрызгай водой вокруг предполагаемого места. Что же касается меня, то мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха, после чего он совершал в ней молитву». Дальше. Следующий. Кинагон. Тоже цунчуа. Сацасец хачич васвел. 290 дон. Изи глава и он Сахих Бухари. Сообщается, что Абдуллах ибн Шихаб аль-Хауляни сказал: «Однажды, когда я остановился у Айши, у меня случилась полюция, то есть извержение семени. И я опустил обе свои одежды в воду. Меня увидела рабыня Айши и рассказала ей об этом. А Айша послала за мной и спросила: что побудило тебя сделать это с твоими одеждами? Я ответил: я увидел то, что иногда видит во сне спящий мужчина. Она спросила: ты увидел что-то на этих одеждах? Я ответил: нет. Тогда она сказала: а если бы ты увидел что-то, то стал бы стирать одежду? Что же касается меня, то мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха. Ухет он зент. Собади, шиюк. Ничего, да угой. Ой. Гуш молодцы. Шок, кетон, шок. Собади, а ты аж доцак мадит. Ой, бусаддин чудал да мамекцо. Büstik холсту Мала, это самый интересный метя. Эрве алир мала. هاي شوي سو خزي خزدي دعوة يا يحلت يا بس تسوينا هدانا واستو اربع لقو تشرحو هون سعديش دول سؤال ولا شو شوات عجوا اتوح توي انا وبشي بريستوروني تاغو idon sadela şolo tuna ha pastorone tego in asme kubo sunde gadolası sun çuva yişyol sun çuva yişyol hılu itun buğbal bien bo sun çuva yişyol tego sun buğbal bien sonin i buğbiyesk son i buğbalo yişyol Hazla dikladола вялон дух накидывать мадия вялон накидывать то ажал сободела Айша тёлчу не она чу бош тунчу биса вахш хачичу баслушулар эларес بقدر بوقس بوقبال ببوق وامت يا بوق وقا حبوش دوك تشو والو نكشلو تكبيت تشو هاينز هاي تصقدو شو مدار ديش قد اديشردون номер да я ловы голову проверки идёт Уашать кукурузник ты. Яйца не рех. Хуичи дебил вообще. Ладуала, дик 290 Ца вон, хауляни вон. Айша тёлчан биса яхтан хочет вас велик. Ока некий человек кавон. Как ца вон, киечана он хагает. Хош дон одис ха ислам дис припял сон доис мадойсон он. Поэмали зут Айша ти шонан. Джамбулат Сулейманови нан, шонан, бусовчния нан и олчу.
290. Сахих Муслим. Сахих Душана, достоверный. Сообщается, что Абдулла ибн Шихаб аль-Хауляни сказал: однажды, когда я остановился у Айши, у меня случилась полюция. Полюция? Шема, загуглит мне слова, что хашема. Хочет вас волар душан. Напкашта, хангой, эротический. Хочет адёк. И душа. Я остановился у Айши, и у меня случилась полюция. И я опустил обе свои одежды в воду. Меня увидела рабыня Айши. И я рассказал ей об этом. Что ж, обисан, что ульшволш, хочет один ша, хочет вас улша, цунде хумших чушия. А уква, рабыня увидела рабыня Айши и рассказала ей об этом. Айша там, ты Янсон, рабыня, сдадится, не что что бюсяхалоса, хочет вас улла, что хумших чуя. И Айша послала за мной и спросила, что побудило тебя сделать это с твоими одеждами? Хубан должит тана, хумшин уже хушаши, хадис нишаны. Хочу юх холслаш, тун кочай волш, хочу чун два села бош, юцун кочар цевош холслаш. Что побудило тебя? Первый вопрос, тут вот он глушек. Хочу вас ундало боцу. А хумшит тун дичо, точнее. Я ответил, я увидел то, что иногда видит во сне спящий мужчина. Ну, бюсаниш, бяштаган гуштали, эротики наши. Она спросила, второй вопрос, душа, второй вопрос. Ты увидел что-то на этих одеждах? Я ответил, нет. Третий вопрос, душа. Тогда она сказала, а если бы ты увидел что-то, то стал бы стирать одежду? Смысл хуёт вопросы. Что же касается меня, то мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха. 288. Хокка глава, Сахих Муслим. Та же глава. Сообщается, что Аль-Кама и Аль-Асвад рассказали о том, что однажды некий человек остановился у Айши на ночлег. Аль-Акрамай, Аль-Камай Асвад си хадицан дубох аль-хадис. Что однажды цазама чаха цадхейняхке сага Айша тел ча бюсях сетир. А утром стал стирать одежду. Уранши бедари чвалью. Увидев это, Айша сказала, Игагин Айша целар, тебе было бы достаточно отстирать только то место, где ты увидел следы спермы. She humilchwalshi, hachchwasa uran samashi humilchwalsho bärshtagig Aishatan, ja eller bo. Jag har spermium med kitchani, tödaron он тянвалшваш айлумшич. А если ее пятна не видно, то побрызгай водой вокруг предполагаемого места. Хайн питнош сперми гущаца, просто ее ялан ечел мети гонда штрит дуати хумди дича волш мова екум шундита. Что же касается меня, мне случалось удалять ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха, после чего он совершил в ней молитву. Аргушяца яц и кранты, особенно окана инзали, не аучка их дашь бусун собордила. А, что там? Убавлю. И я чаун бюшелешь. Согласен, вот именно, и хуш, да? Вот в чем проблема, братан. Видишь, ну, сейчас такое Балцет Мишел, да? Что буквально что-то, я хотел уяли босс, дебил. Если TikTok чамеш больше освободилось там, секундочку, он не алчка кушал, экран ты халяхтан завалился. Сахих Муслим Душинер. 32 глава, 2 книга. Сахих Муслим 288 хадис. Некий человек остановился на ночлег, потом стал стирать одежду. Я сказала,
там, где ты увидел сперму, стирай. Я соскальзывала ногтями засохшую сперму с одежды посланника Аллаха. Вот Юха 290. Уже Абдулла ибн Шихаб аль-Хауляни, когда я остановился у Айши, у меня случилась полюция, то есть семяизвержение, и я опустил обе свои одежды в воду. Меня увидела рабыня Айши и рассказала ей об этом. Айша послала за мной и спросила, и так далее. Йодец, слушай. Парма. صحيح حديث شو ورقة نعرف ما كيف ديتك هذا هلا قداش خشوع فارما هبا انت نبولنا серьезно انت حديش وين انت передать عنده انت عايشة سخطوة دي زي وين ايش در اخير ساعتين ويتا жизнь ايش لهمش بالضبط ثاني передать ديز не it's Aisha передала Богу, мш да? Дезде, ой. На полном серьезе. Будущем. Я моцаня есть, вес. Шадега даязин, дукта тяптарча. А что нохчи тяптарча, хумаду язин. Что нохчи тяптар мичаду. Тайчунча, мова вес даже даязин, дукта далуа. Та Аллах вот он шадега хадица, мода дез. А что дуй? Что дал, что хума я итни, мова вес амини, цицкшан хушдал шаш, телок, тела так дези, цухайна адмашан хуштах лауни. Visas sperma arī sperma hundīs netiecojas. Sajāš vadai to tiecējas sperma. Adonca ātie. مشاهدة قدر إياه تعاون بشغلتيش. جيم يوش دكتور. جيم بول دكتور. مدل صوبة إيش جين بول ويدو مصديس. Armat, Само летим армат. Къде съм Айша за пънтова сфери държи, сфери полцена и чоложим цеде, чоложим дърели. Сурще държа деща метър на полтора метра. Представи един това. Може юкать, медна. Вишен вяхшалокуш. Месячно, что вчера радио чмотало. Esam, ahubēr, esam gāri dukāni sietovi. Armat, kanец никак тенгвая. Kanец никак мока. Шейк Йеман, да, кукурузник, да, давай. Цоо мока, ули. Але никки хуя хатер, Kanец, kanец буду. Давала ник, эдан хана никкич. Я каде Allah. Эрмек бух швуй. Все равно интересно, душу, ел чамбуш колеш, беш метал, зад ахалотига. Села маршал до мудуши. Нажери. خزيو ملو بارماتو خشويو اعتادون سوسوي biz agresija vis tolvoši do mič avo din video buh balde boşlar çatıyor mikrofon buh dabal çah buh bieşa tahki haydüçün hukuk şu qiyet wa asfek çwa khilak do antul khiyadam astu çwa khilak hada dola khita bak çwa khilak çwa tu magwash khilo tagwit ajdan سعيد بيت الدون تقعد ما شو تقريش بوقع خطة دنا واست قولي لا لا يوم ايش بيجي ولا ده هو кукурузник, мило бензин два дочь гео. Петух Аллаха. Этот антитеррор, тот хадис, который ты привел, является достоверным? Конечно является. Сахих Муслим. Нету сахихи Муслима ни одного даже Хасан хадиса. Там все сахих. Поэтому и называется сборник Сахих Муслим. То есть вот эти вот... Всяких там, не знаю, которые придерживаются... Не понял, повтори, пожалуйста. Свобода что? Вот есть же такое течение ваххабизм. Еще течение, там новые течения появляются. Каждый день там новые шейхи что-то проповедуют. Вот именно вот эти шейхи, которые из Саудовской Аравии, Ахлю Сунна, Цен Ахлю Сунна Бубок школа, вот, они тоже придерживаются, тоже вот знают про эти хадисы. Конечно знают, они открыто об этом говорят. Кстати, хорошо, что ты мне напомнил. Я специально собрал короткие там несколько роликов, чтобы в конце там по этой теме добавить надо было.
Я забыл, хорошо, что ты мне напомнил. Сейчас они открыто, это для них это нормальные вещи, это для Кавказа через вот эти тюрки, короче, татары вот эти, заседающие в Кремле, курирующий ислам Российской империи. Вот они через них эту всю херню нам вдалбливают вот эту. Сами они на этот ислам срать хотели, извиняюсь за выражение, с глубокой, с высокой горы. Буквально месяц сижу в твоем канале. Я просто... До этого я вообще не изучал религию. Вот вообще шоке устать. То верить, то верил. Там, разумом, честно. Есть Бог, он Аллах, один. Что Ахлах верил. И так и сяк. Начал интересоваться, увидев одно видео, там, какой-то человек там, перед смертью с улыбкой умер, и там писали, что он шахид, попадет в рай, с улыбкой умер. Стало интересно, зашел, начал читать. Мне, кстати, вот, мой друг армянин микрофон отворил, я ухас. Фейла Рауш. Слышно, говорю, Jim, az جاغدين يا ميكروفون زوق على أحقن يبرق أميال. Можно на русском. Плохо слышно тебя, я говорю, ты мог бы увеличить громкость микрофона? А как это увеличить? Давайте я вам... Либо громче говори. Фрагменты. Это документалка. Не буду вам все показывать. В общем, ссылку я к PDF файлу поставил. В общем, голые это 1964 год. Вот возле Каабы открыто подают этих клетки, сидят эти черные арабские шейхи, так гладят, проверяют. Микрофон. В общем, такое дело. Большой документальный фильм Мишин ООН им запретил рабство. Вот и наш брат Шейхуль Маймун. Вот он. В общем, он все равно субтитры там. Поэтому как бы я вам далеко... يمكن هذا أبدا. В общем, а жениться на женщине, которая твоя рабыня, это запрещено? Его спрашивают. يتزوجها وهي أمته لا يمكن هذا أبدا. يقول إذا Спрашивают, то есть еще раз, нет такого понятия, как женитьба на невольнице. ما في شيء اسمه زواج ملك اليمين إلا إذا كانت ملكا Кроме как, если она рабыня другого, а не его самого. يمينه غيره وليس ليمينه هو. كيف يمكن نحصل على ملك يمين؟ Вопрос. Как получить невольницу? Это на джихаде. هذا في الجهاد. إذا كان الجهاد Если есть джихад, понятно, знамя джихада, мусульман призвали на джихад. Вот был в Палестине джихад, зашли в Израиль, вот взяли себе наложниц. Вот таких людей слушают. Вот Саудовская Аравия, вот он там сидит. Израиль винит вообще, эти люди винят вот этих палестинцев, а с этими хотят какие-то союзы заключать. Руки им пожимают. Так вот это и есть голова. Бороться с последствиями, оставляя голову, это как получается? Мы чуть там не заключили союз с Саудовской Аравией, и вот Палестина это. С этими вы хотите заключить союз? Сильная фраза. Этот антитеррор. Вот. Сободела, секунду, сободела. ورفعت راية الجهاد وعاد المسلمين إلى الجهاد عند ذلك Там неверных берут в плен.
الأسرى من الكفار الرجال. Мужчины становятся рабами, а женщины невольницами, то есть наложницами, секс-рабынями. يكونون عبيدا والنساء يكون إماء وهذه هي تكون. И так они становятся наложницами. ملك اليمين. Если вы, дорогая зрительница, не мусульманка, то я вас обрадую. Сегодня речь пойдет о вас. А точнее о том, какие предписания действуют в исламе относительно вас, если вы попали в плен к муджахидам. Перед тем, как мы обратимся к интересующему нас источнику, для деятелей, которым доставляет... Секунду. Если вы, дорогая зрительница, не мусульманка, то я вас обрадую. Сегодня речь пойдет о вас. А точнее о том, какие предписания действуют в исламе относительно вас, если у нас источнику, для деятелей, которым доставляет дискуссующему нас источнику. Перед тем, как мы обратимся к интересующему нас источнику, для деятелей, которым доставляет дискомфорт тот факт, что ислам не только разрешает, но еще и одобряет рабство, я еще раз напомню, где и каким образом рабство в исламе закреплено законодательно. Как я уже упоминал в разборе интервью Тумсу Светов, предпосылкой к закреплению рабства в Коране служит история похода в Аутас сподвижников пророка, которые взяли в плен жен побежденных многобожников и засомневались в моральности совокупления с замужними женщинами, отнятыми силой. По этому случаю Аллах внезапно ниспослал Мухаммаду аят 24 суры Ан-Ниса, сказав, что нет, если вы захватили жен неверных, то можете со спокойной совестью употреблять их. Главное только убедиться в том, что они не беременны. Эта история приведена в Сахихе Муслима от Аби Саида Аль-Худри в хадисе под номером 1456 арабской нумерации в главе «Джавазу ват иль-мазбия ба'ад аль-истибра ва инкана ляха зауч инфасаха никахуху биссаби». Дозволенность совокупления с пленницей после очищения, и если у нее был муж, то их брак аннулирован взятием в плен. Что касается аята 24 «И замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы», то здесь для уверенности заглянем в комментарий Ибн Касира и прочитаем следующее. قوله تعالى والمحسنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم أي وحرم عليكم الأجنبيات المحسنات وهن مزوجات إلا ما ملكت أيمانكم يعني إلا ما ملكتموهن بالسبي فإنه يحل لكم وطئهن إذا استبرأتموهن فإن الآية نزلت في ذلك. Слова Всевышнего и запретны для вас замужние женщины, кроме как если вы овладели ими, означают, что Аллах запретил вам чужих нравственных женщин, которые замужем, кроме как если ими овладели ваши правые руки, то есть если вы взяли их в плен. Тогда вам дозволено сношать их, если вы убедились, что они очистились. Поистине аят был ниспослан касательно этого вопроса. Да, помял, да. Рабство уже практиковалось в Аравии и большинстве областей, завоеванных мусульманами в VII и VIII веках. Ислам не отменил рабство, но были установлены некоторые правила. Рабство уже практиковалось в Аравии и большинстве областей, завоеванных мусульманами в VII и VIII веках. Ислам не отменил рабство, но были установлены некоторые правила, которые были ужесточены халифами. Было 4 способа, которыми кто-то мог стать рабом. Во-первых, ребенок, рожденный от родителей рабов, был рабом. Во-вторых, человек, захваченный в плен во время джихада против немусульман, мог стать рабом. В-третьих, раба можно было купить или, наконец, отдать в качестве дани. Даже во времена пророка Мухаммеда в Аравии находили византийских и персидских рабов. В Месопотамии большое количество рабов Занджи использовалось на тысячах плантаций и селитренных рудниках. К сожалению, Мекка, самое святое место в исламском мире, стало оживленным рынком работорговли. Люди покупали рабов на этом рынке, когда совершали хадж, исламское паломничество. Рабов привозили туда как товар, который можно было продать, чтобы получить немного наличных. Люди также покупали их в Мекке, так как там собирались люди со всего мира. Вплоть до 1962 года нашей эры рабов продавали в Мекке. Гарагит Сирия игилья долж. Сабая шигор. Киги ярибу наложнич. يا كايد انت وين ما خاطي بارك بس وقت بعد النور Я хади ши хум шта 7 век, а нормально дари. Хабусабуй, он шариат тези. Хаолча через миллион лет нормально хердоны. Потому что бусалдин до судного дня самый идеальный умдуба. Паямару мялди на кугар хаздиком дуба. Цунде паямару 7 веке адидак дуй, шунюк до судного дня хелдиеш тушун. Agar kompok boleh, keskin kulit, kalau ada zincir kan,
شنقل برا مينو كماشة Бошер Харгич Швейцара арабский. Сачич попью. Хакуа Козаха. В общем, субтитры шишен. Потому что мы не можем допускать того, чтобы наши мужчины попадались в отвратительные ловушки прелюбодеяния. Бо. شاين تلا بو شايت إندش زنا دويل بالهاوية استغفر الله يا ربي الله من استغفرك واتوب اليك بالزنا والقاذورات هذه وان شاء الله يا ربي يا كريم. Вместо этого мы можем купить секс-рабынь, например, из Чечни. خير. وانا الصراحة انا الدول اللي اشوف انها يعني مثل الشيشان اللي هي بينها حرب وبين دولة ثانية اكيد في Конечно же, есть военнопленные, которых мы можем купить. То есть наложницы, рабыни. في أسرى فروحوا اشتروا هذول الأسرى يعني Разве не лучше продавать этих рабов кувейтским торговцам на законных основаниях, а не незаконно? ظل يذبحهم الجوع هناك روحوا اشتروهم وش اسمه شغلوا هذا وبيعوهم على اللي هني التجار بالكويت أحسن من التجار يقعون بالحرام أو Это очень нормально. فما فيها شيء أنا شايفة ما فيها شيء أكبر. Примером для заслуживающим доверия владельцев секс-рабынь является халиф Харун ар-Рашид. مثل بأن كان عنده كثير من الجواري هارون رشيد لما توفى وجدوا. Когда он умер, они обнаружили, что у него было 2000 секс-рабынь, в то время как у него была только одна жена. عنده 2000 جارية فمو عيب ولو وكانت عنده زوجة واحدة فقط فمو عيب ولو Над этим можно гордиться. حرام يعني شريعتنا محللة الشيء هذا. Наш шариат это позволяет. И благодаря Аллаху в нашей стране было много благочестивых торговцев, заинтересованных в этой торговле. والحمد لله الكويت يعني فيها كثير من التجار واللي ملتزمين وأتمنى. Я всегда желаю лучшего будущего для Кувейта. الكويت للأفضل إن شاء الله. Ишь, тукшон. Ночью секс-наложниц, вец, лучше. Жесть просто. Самый озабоченный народ, походу, в мире. Пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: Козел и зам. Я думаю, это видео довольно старое. А какая разница, старое оно или не старое? Факт то, что эти ничтожества вообще об этом думают, что им можно такое вообще произносить. Значит, там есть основания. А основания и есть. Я давно этих арабов знаю, это просто самый озабоченный народ в мире. Я просто убедился 1000 раз. تغنا دات نوختنا روم مدرخ دات نوخت شيء حيور شمدونا روم متصدرين دوي What's na chuir sem a buis at an garhfuil le leitbis bat at an halboi cúga le leitbis I dirmóhain uch a dhearjus. Tun dé what's na chuir sem a buis I dóza. Civilizationen почалска, да? Шумыш дуач, вы хош дуач, вы цуат мешкени гелида, ладно, Да, шикуя. Но пока досадяч буэн, пока это все еще стоит. Умом, Дуния между держен до цивилизованный, цивилизованный. Ведь же знаете, что самое интересное? Вот, религия, ислам же... Он был что его выгодно, Дуния между держен до
Убара, нарт. Улшмоура. Я говорю, вот, что самое интересное, религия ислам обязывает людей там, совершать благие дела, хидол, Никакие благие дела она не призывает совершать. Ну там есть Это же, чисто там практическое, мелкие политическое. детали. Кормить бедняков сказано, когда все проходили к Мухаммеду, потому что он собрал вокруг себя вот этих бедуинов, вот этих разных бедняков, как Ленин, коммунисты. Это была типа отбери у богатых, раздели между бедными. Вот когда к нему приходили эти бедняки, вот эти отбросы общества, и просили у него постоянно есть, он чисто с практической точки зрения призывал всех кормите этих бедняков. И все. Это не благодеяние. Благодеяние там это убивать во имя Аллаха. То, что сказал Аллах, является добром. Ну это понятно, я Але хотел закончить прикинь, мысль. там бедный, ху богатый, хам бедный, хули, ю цахни го, и бедный, ю богатый, ху, что вообще был шашбу. Нет, смотрите, логически, вот условно, я добрый человек. Вот, я, допустим, какой-то предприниматель, бизнесмен, миллиардер, вот, без разницы. И я помогаю там всяким бедным людям, многим из Африки, колодцы ставлю там в Бангладеше, мусор убираю, спасаю детей из Индии от болезней. Короче, в общем, я, хороший человек. Это пример привожу. И вот есть мусульманин. И мусульманин, он там совершает прелюбодеяние, там, всячески грешит много, там курит, не знаю, посещает клубы. И он просто вот ночью встает на тахаджуд намаз и делает дуа, чтобы его Всевышний простил. И Всевышний может искренне, если он искренне вот попросит, то его Всевышний прощает. А вот я никогда в своей жизни не говорил, к примеру, говорю, там, я свидетельствую, что нет божества, кроме Всевышнего. Я попаду в ад, а он попадет в рай. Вот это всегда вот меня это интересовало даже вот когда я был мусульманином. Ищет сюгадарон, кстати. К примеру, собусул бауч. Отцелмелдул диком диняс и эрен дейнхул штопез. Из-за того, что я не уверовал во Всевышнего, не совершал 5 намазов в день. Будешь гореть в аду вечно. И то вечно. Я алкоголь постоянно внимание ешь, Эйлу и Аллах, закомплексованный. Чтобы признать твои помощь. Вот представьте, вечно. Это уму непостижимо, вечно, да, церга вот всякий раз, когда твоя кожа сгорится, мы заменим ее другой кожей. Там не только вечная аяту, и вот что это наказание будет усиливаться каждый раз, что Аллах будет его сильнее делать, это наказание. Это как Сахитерсу усиливаться. Ты там, например, тебе было там больно например, увеличивает он наказание, то есть силу огня, то есть силу наказания, то он и вечно, и еще сильнее наказывает, то есть еще добавляет наказание. Это суре Наба, весь номер суры не помню, это первая сура 30-го джуза, Ома назидакум илля азаба, и фалян назидакум илля азаба, то есть мы не добавим вам ничего, кроме наказания. То есть еще добавим наказание. Ну не знаю, кто сидит. Примерно, ой, дальше уже дуэл. Вот которые сюда заходят и узнают там предположение. много разных хадисов от антитеррора, которые они никогда не слышали, которые шокируют их. Вот царь в жизни никогда он, к примеру, совершает 5 намазов в день, каждый раз вот верит во Всевышнего, что в его существование, то, что он его помилует, что он ведет его в рай. Вот мне интересно, хотя бы один раз
вот, хотя бы 100 хадисов. Почему они не читают, мне интересно. Почему? Ну, хотя бы 100 хадисов. Религия отупляет людей в буквальном смысле. Видишь эмоцию, видишь, они привыкают, то есть, Бог, Бог, тишь, noch тишь, и Бог, дешь, ты молодец, лей молодца, лейш, рабы, шеш, молодца, мы рабы Аллаха, Бог, швелш. Все, мусул Бошрана. Были вещи, которые там я задумывался, ну, или считал глупыми, да, в религии, хотя я изучал конкретно, да, Амош, Лилеш. Но и Лилош, даже сильнее всех вот этих, которые сюда заходят, несколько раз просто сильнее них, намного сильнее был религиознее. Но были вещи, которые все равно, да, это лучше, это, да. Вот, гениал, чувен, рази НТЛ. Buchbal, bien buchbal, het eerste buchbojabos, buchbalic. Het is daar wetten. In dokter gaat ik. Им кукурузник тауэр, духовый ролик стяхаешь, могу. Вообще, против проповедник адмега, инициативы, за свою жизнь, святых, ой, умаят, ой, лайшу. А на самом деле, художник, могущественное существо, Адам, насколько могущественное Адам, Хала, Стасин, Дейла, Кул, Стас, воображение, Стасин, Дейла, Кул, Аллах хулили, Ахура, Мазда хулили, Иисус хулили. Вот настолько могущественное существо Адам. Дальше продолжение, Юэл, и это Продолжение. Вот этот вопрос меня тоже интересует. Я думаю, что после смерти нас всех ждет вечная тьма. Или вот я в детстве представлял, вот после смерти твоя жизнь продолжается, это как будто сон, понимаешь? Вот ты в сознании умер, а вот по факту ты во сне, ты продолжаешь жить. Я так думал. Имаду духовный война. Да, в основном, цунде цайста, вицал, рай, ади, ахмадуй. Наоборот, интересно, да, самый вопрос открытый дождь. Вкус жизни хули он. Не, им хуни, шуни, хаар, духову, массан, матага, ахуй. Дуй в основном лейма будет. Инквизитор, а ты что думаешь по этому поводу после смерти? Ну, после смерти Олег Хаеги личность сознание и за это все мозгу отвечает. А мозгу выключится, ведь уже можно сказать, костер даешь пельменем, а то же самое произойдет. И все, больше ничего, да? Ну да, мозгу балдаешься, а уже нету тебя. Чаю паранормальный, да. Будет, зацивлен, все моим это и сейчас живи. Шаик энергию. سيدة قاعد مقدري إنسان إنس حال قولي ورس جوا زمان إنس تعطي عداسي ده ورش إنس на 100% уверен укса إنس سيولر تقاش دات абсолютно цуншак волшваться абсолютно да цунача со уверен у и дал де что шадеги но хакар бог да чунас бог кида Dünya dualar kıda ve panadişka xilişul ştatsi umdaz etişul ve episat durdu alsağiyet sonu unaçı и xildiyeshte говорит лацдишtu и все сега шахду супер Кира итажим итатамшин объяснить ну довольно люди уйти все ела и мастеры
все равно величу хэгуя. Нет, тогда что кое так все кое очень все кайумата тебя. Полноша Эги и Келерче аграм. Сол Уголар Хайнс, но Эги ерунда дует яч. Елсманы, Хора, Мяхкари, Жвежалати, ерунда, и яч, как и чего, жизнь да, слило, что и чего, визерсо, и чего варлиерсо, а жизнь во что-то большее направить, да, или Илхсон. Вообще, по сути, бустолбца в исламе даже как расходный материал само воспринимать песню. Вот и стоит. Духовый хан, уже 41 коуч. И почти Эльсон свою жизнь с учёта Эльч. Когда татаемся хир. Инквизитор, а сколько ты уже вышел из религии? Ну, сколько лет имеется в виду, сколько месяцев? Да ладно, куда ты жду? Sok ay dadon ay яхты худо. Вот после какого момента, после чего, что тебя подтолкнуло выйти из религии, инквизитор? И сахаттер дусашу и вышел из религии, мовила шуца и инзаволи из религии ахилла мадат. Да, хорошее замечание. Оставил ислам. Ну, в какой-то момент интересно, то, что там вторая сторона говорит, начали интересоваться, дальше разные натыкаться, дальше шаги противоречия, несход, сплошь и жестокость. В том моменте, именно сначала жестокость, генчина. Мама был жестокий, так Аллах был жестокий, и даже и Аллах, отцу жестокий осу. Зависо, жжёжил ты по джуру, учится, цунтя, потом ем чула, лишиться дырос, потом все само пошло. Тебя ты ерунда, и когда начал изучать историю этого. Отчуахал таранушун гуштолчун агуштол от шаштахкейндол от ителоч хилдештачу. Не, чем больше человек верит вот, в ислам, Бога, мне кажется, что он тем больше становится агрессивным. Вот я это заметил. Ну, какая-то необъяснимая агрессия. Да, да. Мусульман. Как будто вот им не важно, какой неверующий, что он сделал, ко всем, да, одинаковые отношения. Неверующим, его нужно резать, расчленить. Вот это я никогда не понимал, даже будучи мусульманином. И умшлин, а дальше отдавал смоливый, пал буй хуел смоливым по швацу, да. Да ладно, по сути, гурище, я говорю, улил, Это дык-два момент, ахин, вот касаемо гури, это большинство мусульман на джихаде участвуют из-за этих гурий, что ли? Или вот есть там обычные, вот есть разные, как их там, райские сады, куда их поселят. Вот по статусу, кто умер на джихаде, он тот сюда, у него будет 10 гурий. Вот это мне тоже интересно. Ну, в любом случае, там нету ни капли такого альтруизма, чистой доброты ради своих друзей, или ради нуждающихся. Там чисто елсман урурство, что елсман уру. Все ради тебя, Бог, будешь себя.
потому что думают, что попадут в рай. А представляете? Он умер там. И все, он видит только темноту. Вообще, его разум вообще покинул. Вот. Ничего не увидит, вот в чем проблема. То есть мозга нет, сознания нет, там мы образно говорим черный экран. Ничего не будет, даже не будет видеть это. Увидит вечный фильм с черным экраном. Всех приветствую. Один момент хочу добавить. Меня в исламе, например, всегда подкашивал момент лицемерия. Так получилось. Несколько лет назад я по работе попал в Афганистан. И это реально на сегодняшний день Исламские Эмираты Афганистана. Это как бы основа ислама. Я столкнулся с талибами, которые меня задерживали в Афганистане 5 раз в день, которые намаз заставляли делать там. Ну, когда ты говорил, что ты чеченец, они чеченцев знают и никогда не трогали. Но, что меня там убило, у них в культуре есть вот это бази-бача, танцующие мальчики. Я лично видел. Не говори, что Когда- тебя заставили это сделать. Нет, и они, танцующих мальчиков, эти талибы с бородами, с гранатометами, пулеметами стоят, наряжает какого-то пацана лет 14 в грязную там белую майку, он подкрашивает себе губы, подкрашивает все это, и вот это начинает танцы. Поэтому в Коране говорится, что вот эти мальчики будут обходить с кубками в жемчугах. Я вот думаю, если я мужик с нормальной сексуальной ориентацией, для чего мне надо, чтобы меня мальчики какие-то обслуживали? Мне непонятно. И опять же, они, например, соблюдают, да, эти ислам в Афганистане. Но когда ты их спрашиваешь, говоришь, ахи, это же нельзя делать. А он говорит, да ладно, вот это лицемерие у них. Они, например, автобусник, если не остановится на ламас, они его разорвут. Ну ты делаешь ламас, и тут же через 5 минут приходит бази-бача, начинает танцевать под их вопли. Вот это я не понимаю, вот откуда вот это лицемерие постоянно брешут. Вот это меня убивает.